사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 감사합니다. Святой Бог, Отец, полный любви и благодати, мы возносим благодарение Тебе. 십자가의 보혈로 저희들 구속하시고 천국의 소망 가운데 살게 하심을 감사합니다. Благодарим, Господь, что Ты искупил нас драгоценной кровью, пролитой на кресте, и даешь нам жить теперь, уповая на Царство Небесное. 또한 저희들 교회 가운데 모아주시고 주님의 말씀으로 인도하심을 감사합니다. Также благодарим, Господь, что Ты собрал нас в церкви, Господь, и ведешь нас Словом Твоим Божьим. 주님 다시 만나는 그날까지 철저하게 순종하고 헌신하는 삶을 살아가도록 날마다 일깨워 주시옵소서. Каждый день, Господь, дай нам бодрствовать, чтобы до дня встречи с Тобой мы жили посвященной жизни, жили в послушании. 주일에 저희들 한 자리에 모아 주셔서 И 감사합니다. благодарим, что сегодня, воскресный день, Ты собрал нас в одном месте здесь. 주 성령께서 주장하셔서 저희에게 필요한 말씀을 마음에 새기고 풍성한 교제 나눌 수 있도록 인도하여 И 주시옵소서. веди нас, Господь, и действуй Духом Святым, чтобы вот это Слово Божие, оно отложилось в наших сердцах, Господь, чтобы мы жили в полноте этого Слова. 특별히 빼째르 교회를 권고하시고 날마다 새로운 모습으로 주님을 닮아갈 수 있도록 역사하여 주시옵소서. Особенно, Господь, укрепи Питерскую церковь, Господь, и действуй так, чтобы она каждый день она все больше уподоблялась Господу. 함께하지 못한 형제 자매들 어느 곳에 있든지 주님의 말씀과 주님의 교회를 더욱 사모하는 심령으로 변화시켜 Где бы ни 주시옵소서. были остальные братья и сестры, которые сегодня отсутствуют, Господь, меняй их сердца, чтобы они больше стремились к Слову Твоему и к церкви своей. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 주시옵소서. Также пребывай вместе с теми церквями, расположенными в разных местах, и их наполняй Словом Твоим Божьим. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 그리스도의 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 예, 성경 민수기 10장 Давайте откроем 찾겠습니다. Писание, числа, 10 глава, страница 154, 민수기 числа, 10장 10 глава. 1절부터 И будем 10절까지입니다. читать с 1 по 10 стихи. 민수기 10장 1절부터 10절까지입니다. 10 глава, числа, с 1 по 10 стихи. 찾으셨으면 Если 천천히 нашли, 한 목소리로 Давайте 함께 읽겠습니다. вместе, медленно будем читать. Все вместе. «И сказал Господь Моисею, говоря, сделай себе 2 серебряные трубы, чеканно сделай их, чтобы они служили тебе для созывания общества и для снятия станов. Когда затрубят ими, соберется к тебе все общество ко входу скини собрания, и когда одной трубой затрубят, соберутся к тебе князья и тысяченачальники Израилевы. Когда затрубите тревогу, поднимутся станы, становящиеся к востоку. Когда во второй раз затрубите тревогу, поднимутся станы, становящиеся к югу. Тревогу пусть трубят при отправлении их в путь. А когда надобно собрать собрание, трубите, но не тревогу. Сыны Аароновы, священники должны трубить трубами. Это будет вам постановлением вечным в роды ваши. И когда пойдете на войну в земле вашей против врага, наступающего на вас, трубите тревогу трубами, и будьте воспомянуты перед Богом, Богом вашим, и спасены будете от врагов ваших. И в день веселья вашего, и праздники ваши, и в новомесячье ваши, трубите трубами при всесожжениях ваших и при мирных жертвах ваших, и это будет напоминанием о вас пред Богом вашим, я Господь, Бог ваш». 이스라엘이 출애굽한 이후에 1년 정도를 약 1년 정도 시내 광야에 머물렀습니다. Помните, как израильский народ совершил исход из Египта, в течение года они находились в пустыне Синайской. 자, 광야에서 그들은 하나님과 언약을 맺었습니다. И в этой пустыне они заключили завет с Богом. 그리고 율법도 И 받았습니다. также законы получили. 하나님이 말씀하신 대로 성막을 준비했지요. И как Бог говорил им, они подготовили также скинию, 그리고 собрание. 모든 진영을 이제 질서 있게 정돈했습니다. И теперь вот это все эти станы по порядку, они были все упорядочены там в пустыне. 질서를 갖춘 이스라엘 전체 사람들을 드디어
하나님의 군대다 이렇게 말할 수 있었던 거예요. И можно было, наконец, вот этот израильский народ, который разделился на станы, все было упорядочено, впервые можно было назвать Божьим народом. 하나님은 질서 가운데 역사하시는 분이거든요. Потому что Бог действует среди порядка. 하늘을 창조하실 때도 모든 별들을 질서 가운데 놓아두신 거예요. Даже когда Он сотворил небеса, то есть все Он сотворил, Он там все звезды упорядочил, поставил все на место, распределил. 창조하신 모든 세계가 질서 가운데 놓여 있습니다. То есть весь мир, сотворенный Богом, он находился уже в порядке. 이것은 하나님의 백성들도 하나님이 세우신 질서 속에 있어야 된다는 것을 보여주고 있어요. И тем самым показывается, что и Божий народ, сотворенный Богом, да, он должен всегда находиться в порядке. 자, 출애굽한 이스라엘 백성들을 광야에서 이제 질서를 갖추게 하시고 가나안 땅을 향해서 약속하신 땅으로 가는 겁니다. Итак, израильский народ, который вышел из Египта, должен был находиться в порядке в этой пустыне, и, в общем-то, у них конечный пункт назначения была ханаанская земля. 1년 동안 멈춰 있었는데 Вот смотрите, целый год они остановились на целый год, 이제 다시 약속하신 땅 가나안을 향해서 행진을 시작합니다. и теперь они должны были двигаться маршем в сторону вот обетованной земли ханаанской. 아시는 대로 구름 기둥과 불 기둥으로 이스라엘 백성들을 И как вы 인도하셨습니다. знаете, Бог вел этот израильский народ с помощью вот этого столпа облачного и столпа огненного. 낮에는 구름 기둥으로 밤에는 불 기둥으로 인도하셨던 거죠. То есть днем это столб облачный вел их, а вечером столб огненный. 자, 그럼에도 불구하고 200만 명 이상이 되는 무리를 통솔하고 지도하는 것은 결코 쉬운 일이 И 아니었습니다. тем не менее, вот этот израильский народ, количество более 2 миллионов людей, невозможно, не так просто было, да, контролировать этим народом, управлять ими. 그래서 하나님은 이제 나팔 소리를 듣고 백성들이 따르도록 정하신 거예요. И Бог тогда определил, чтобы люди слушали звуки трубы, да, и приходили в движение. 단순하게 구름 기둥만 인도했던 것이 아닙니다. Тогда получается, что не просто, да, вот только столб облачный вел их. 은나팔 둘을 이제 만들라고 말씀하셨어요. Вот здесь было сказано, сделай себе 2 серебряные трубы. 2절에 보면은 И во втором стихе, 은나팔 둘을 만드는데 쳐서 만들어라 그랬잖아요. сделай себе 2 серебряные трубы, но чеканные сделай их, написано. 은나팔을 쳐서 만들어야 То есть 됐습니다. нужно было вот отчеканить эти серебряные трубы. 성막에서 성막을 만들 때 성막에 울타리를 세우잖아요. Вот когда строили вот это скинию собрания, нужно было огородить эту, да, эту скинию. 그러면은 널판이 있습니다. И вот 널판. и употреблялись, вот как использовались брусья. 일종의 이제 성막의 담이지요. Вот смотрите, вот как бы своеобразно вот эта ограда этого, 그래서 этой скинии. 널판은 기둥입니다. 지금 기둥들이 세워져 있는데 Брусья это на самом деле столбы, да, вот эти столбы 근데 ставились. 그 기초가 은이에요. Да, и подножие было серебряное. 그래서 은 받침 위에 촉이 2개가 이렇게 딱 나와 있는 거예요. И вот над этим серебряными подножиями, да, вот были вот эти 2 шипа. 근데 거기다가 이렇게 나무를 다? 딱 세우는 И вот 거거든요. на этих шипах ставили вот эти брусья. 자, 여기 왜 그 널판을 은 받침 위에다가 세웠을까요? Вот почему вот эти вот как бы брусья ставили на серебряном подножье? 성막의 울타리의 그 기둥 하나하나가 전부 다 거듭난 사람들의 그림자입니다. Вот эти столбы, да, вот это как раз в ограде, которая окружала вот эту скинию, да, они указывают на что, извините? 거듭난 На 사람들. рожденных свыше людей. 성경에 은이라는 금속은 И поэтому в Библии вот это вот слово, такой металл, как серебро, 예수님의 구속을 나타내는 금속입니다. символизирует на самом деле искупление Иисусом Христом. 혹은 구속을 위해서 예수 그리스도께서 흘리신 피를 은으로 표현하고 있어요. То есть поэтому кровь Иисуса Христа выражается в виде как раз серебра, что означает искупление. 널판을 2촉 위에 세웠다 그 말이 무슨 И что 말이겠어요? означает, что вот эти брусья стояли как раз на столбе, где были 2 шипа. 요한복음 1장에 보면은 Евангелие от Иоанна 1 главе, 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 거하셨다 그랬죠. там написано, что Слово стало плотью и обитало среди нас. 근데 예수님에게는
은혜와 진리가 충만하더라 Но 그랬잖아요. написано, что Иисус Христос был полон вот этой благодати, да, и истины. 은 받침에 두 촉이 있었던 것은 예수 그리스도의 은혜와 진리 가운데에 진리의 터 위에 주님의 교회가 세워질 것을 말하고 있는 겁니다. И то, что на серебряном подножии были два шипа, это говорит о том, что Церковь Божия, да, будет стоять как раз на истине и благодати 자, Иисуса. 은나팔 둘을 쳐서 만들라 무슨 말이겠어요? И что означало, сделай себе две серебряные трубы, чеканные именно? 출애굽은 구원의 그림자잖아요. Мы знаем, что вот это как раз исход, это прообраз спасения. 구원의 핵심이 뭐죠? А сутью спасения что является? 십자가에 흘리신 예수 그리스도의 피입니다. Это кровь Иисуса Христа, пролитая на кресте. 그런데 그것은 고난을 당하시고 십자가에서 돌아가셨을 때 흘리신 피예요. Но эта кровь была пролита после того, как Иисус в общем, пострадал на кресте, да, это когда Он умер, была пролита кровь. 그래서 구속을 믿는 사람은 А поэтому человек, уверовавший в это искупление, 구름 기둥의 인도를 받아요. он будет водим вот этим облачным столбом. 신약 시대에 성령의 인도를 받는 거예요. То есть это означает, что в новозаветное время он будет водим Духом Святым. 그 다음에 은나팔 소리를 듣고 움직여야 되잖아요. И затем, услышав вот эти звуки серебряной трубы, они должны были двигаться. 자, 은나팔 소리가 А что 뭐겠습니까? означает тогда вот этот звук серебряной трубы? 우리의 구속을 위해서 피 흘리신 주님의 말씀이에요. Это Слово Божие, да, которое, как Слово Господа нашего, который ради нас пролил свою кровь. 자, 가나안 땅에 도착할 때까지 И пока они не прибыли в эту ханаанскую 이 землю, 원리는 변치가 то есть 않습니다. вот этот принцип остается неизменным. 예수 그리스도의 피 Кровь Иисуса Христа 그리고 и 성령의 인도, 구름 기둥. водительство Духом Святым, то есть когда шли под водительством 그 вот 다음에 этого столпа облачного. 은나팔 소리를 듣고 움직여야 되는 거예요. И затем, услышав только звуки серебряной трубы, они должны были двигаться. 하나님의 말씀을 따라서 움직이는 То 겁니다. есть, когда идет движение в соответствии с Словом Божьим. 이거는 신앙의 근본적인 원리고 매우 중요한 사실이에요. То есть это основной принцип нашей веры и очень важный факт. 우리는 하나님의 말씀을 따라서 움직입니다. 따라서 순종하는 사람입니다. И мы как раз движемся или проявляем послушание в соответствии со Словом Божьим. 내가 누구인가를 정확하게 알아야 돼요. Я должен четко знать, кто я. 과거에 내가 어떤 사람이었던지 그건 중요하지 않아요. И теперь не важно, вот каким я человеком был раньше в прошлом. 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라 그랬거든요. Ведь сказано, кто во Христе Иисусе, тот новая тварь, да? 그럼 новое 새로운 творение. 피조물은요. И тогда новое творение. 자, 애굽에서는 종살이했어요. Вот в Египте были в рабстве. 이제 Теперь 6월절을 경험하고 홍해바다를 통과한 다음에 광야로 나왔잖아요. пережили пасхальную ночь, они потом перешли Красное море и теперь вышли в пустыню. 더 이상 종이 아니에요. Все больше уже не рабы, 자유인이에요. то есть они 자유인. уже свободные люди. 자유인이기 때문에 마음대로 해도 된다는 얘기가 Но 아니잖아요. это не значит, что от того, что ты свободный, будешь действовать так, как ты хочешь. 가나안에 도착할 때까지는 То есть пока ты не прибыл в ханаанскую землю, 구름 기둥의 인도를 받아야 되는 거고 во-первых, тебя должен вести вот этот облачный столб, 은나팔 소리에 의해서 모든 것이 결정이 되는 거예요. и все решается, в общем, ты двигаешься в соответствии со звуком этой серебряной трубы. 광야 40년 동안 그 훈련을 했던 То 거예요. есть они, получается, вот так тренировались 40 лет в пустыне. 자, 우리는요 А мы тогда, 교회입니다. 교회. мы есть церковь. 교회 Да? 가운데서 И вот внутри церкви, 우리는 주님을 만날 때까지 то есть пока мы не встретимся с Господом, 성령의 인도를 мы 받고 будем под водительством Духа Святого 주님의 말씀을 따라서 순종하는 연습을 하게 되는 и 거예요. без конца тренируемся, как действовать по Слову Божьему. 반복적으로 하는 И 겁니다. это делаем повторяясь, 죽을 да, 때까지 пока не умрем, 혹은 주님 만날 либо 때까지. до дня встречи с Господом. 이게 무슨 얘기일까요? То есть это о чем все говорит? 우리의 육신이 그만큼 강해요. Что настолько наша плоть бывает такой сильной, 세상이 네? 우리를
끌어가려고 하는 힘도 매우 강해요. И очень сильно, большая сила у этого мира, который без конца хочет затянуть нас на свою сторону. 마귀의 시험과 유혹도 И 강해요. также вот эти испытания, искушения со стороны дьявола очень сильные. 그 모든 것들을 이겨내고 주님을 만날 수 있는 유일한 방법이 뭐냐? Вот единственный способ, да, чтобы все это преодолеть и встретиться с Господом, как вы думаете, в чем заключается? 구름 기둥을 Это- 따라가고 은납할 소리를 듣는 거예요. Это следовать за облачным столпом и слышать вот эти звуки серебряной трубы. 다른 관점에서 여러 가지로 말할 수 То 있지만 есть с разной точки зрения можно по-разному говорить тут, 신앙생활은 но наша духовная жизнь 주님의 말씀을 따라서 순종하며 걸어가는 길이에요. – это следовать за Словом Божьим и идти. 그 한 가지를 잘하면 Если в этом мы преуспеем хотя бы в одном, 안전할 거예요. то будем в безопасности. 마침내 да? 주님 앞에 서게 될 И 겁니다. наконец мы предстанем перед Господом. 그런데 수많은 사람들이 이 부분에서 실수했어요. Но многие люди, как огромное количество людей, в этом плане как раз претерпели неудачу. 자, 이스라엘 사람들 보세요. Вот, то есть совершали ошибки. Посмотрите на 애굽에서 израильтян. 이스라엘 전체를 다 건져냈는데 Ведь Господь вызволил всех израильтян, да, из Египта. 자, 가나안 땅에 이르지 못하는 사람들이 생겼잖아요. Но были люди, которые не дошли до ханаанской земли. Так ведь? 수많은 사람들이 가나안 땅에 이르지 То есть 못했어요. огромное количество людей не дошли до ханаанской земли. 왜 그럴까요? Почему так получилось? 이유는 딱 한 И 가지예요. причина только в одном – 불순종. непослушании. 하나님 말씀에 순종하지 않았기 때문이에요. Потому что они не были послушны Слову Божьему. 은납할 소리를 가볍게 여긴 То есть 거예요. легкомысленно относились к звукам серебряной трубы. 우리가 보고 있는 이 성경, 우리가 읽고 말하는 이 성경은 Вот это Писание, которое мы читаем, о котором говорим, 사실은 예수님의 피 Да. 피 위에서 말하는 거예요. фактически все оно стоит, да, на Словом Божьем, на крови Иисуса Христа. 은납할 둘을 만들어라. Вот две серебряные трубы надо 자, было. 어디에 쓸 겁니까? А для чего нужно было ее использовать? 2절에 답이 나와 И 있잖아요. ответ мы находим также во втором стихе. 그것으로 회중을 소집하고 진을 진행하게 할 것이라. Чтобы они служили тебе для созывания общества и для снятия станов. 나팔 소리를 듣고 전체가 모이는 겁니다. То есть все собирались, услышав звуки трубы 그리고 серебряной. 전체가 가나안 땅을 향해서 나아가는 거예요. И когда слышали звуки этой трубы, они потом отправлялись в сторону ханаанской земли. 소집과 진행을 위한 신호였던 겁니다. То есть это был сигналом для созыва и для снятия станов. 머릿속에 한번 생각을 해보세요. Вот давайте представим в голове сейчас. 하여튼 그 언약궤를 중심으로 사방으로 200만 되는 사람들이 전부 다 진을 치고 있습니다. Вот смотрите, в центре стоит вот это вот ковчег завета, а потом по 4 стороны, значит, нужно было распределить эти станы все. 그런데 성막 위에 머물러 있던 구름 기둥이 위로 떠올랐어요. Но вот этот облачный столб, который покрывал вот это вот скинию собрания, вдруг поднимается наверх, этот столб. 그리고 И 구름 기둥이 앞으로 향해서 вот этот 나아갑니다. столб облачный отправляется вперед. 그러면 제사장들은 И тогда священники, 구름 기둥이 움직였어요. вот они увидели, что вот этот облачный столб двинулся. 은나팔 둘을 가지고 불어야 되는 То есть они 거예요. должны были как раз трубить вот эти две серебряные 그래서 трубы. 이 소리를 따라서 모든 진영이 정해진 순서대로 가나안 땅을 향해서 행진하는 И 겁니다. вот, услышав эти звуки, все станы, они снимаются и двигаются в сторону ханаанской земли. 서로 먼저 간다고 할 필요가 전혀 То есть там 없어요. абсолютно не было необходимости, что кто-то хочет вперед там идти. Там, 행진 순서가 정확하게 정해져 있는 там был 겁니다. четко определен, да, вот этот порядок марша. 그래서 그 정해진 질서를 따라서 움직이면은 모두가 안전하고 가장 빠른 길을 택할 수가 И 있어요. если двигаться как раз по определенному, установленному как раз порядку, и тогда все мы находились в безопасности, могли все благополучно прибыть в назначенное место. 구름 기둥이 떠올랐습니다. И так поднимается столб облачный. 나팔을 불면 Когда дули вот эти серебряные трубы, 백성들이 듣습니다. народ слушал, 다시 한번 하나님의 뜻이 무엇인지 확인할 수 то 있었어요. есть они могли еще раз проверить, что означает тут, в чем тут воля Божья, 그리고 이동이 가능했던 и 거예요. можно было уже двигаться. 하나님은 여러 모양으로 구약 성경에 하나님의 뜻을 То 계시하셨습니다. есть Бог явил, да, свою волю Божью по-разному, многообразно, 히브리서 1장에 보면은 многообразно.
Евреям 1 главе 옛적에 선지자들을 통해서 여러 부분과 여러 모양으로 말씀하셨다 그랬거든요. сказано, что Бог говорил через пророков многократно и многообразно. 옛날에 Это раньше так 즉 было, издревле, да? 구약 시대에 그 말이에요. Имеется в виду ветхозаветное 그래서 время. 은나팔을 통해서도 우리에게 말씀하고 계시는 겁니다. То есть поэтому через серебряные трубы Господь Бог нам говорит. 사람들이 올바로 이해하도록 돕고 계시는 거예요. То есть Бог помогает, чтобы люди могли правильно его понять. 구름 기둥이 떠올랐고 나팔 소리가 울려 퍼졌는데 Вот смотрите, поднимается столб облачный, уже звучат звуки этих труб. 하나님의 뜻을 알지 못하는 사람들도 Но 있었어요. были люди, которые так и не понимали, да, вот Божьего смысла, Божьей воли. 하나님의 계시나 하나님의 말씀이 부족해서 그런 게 아닙니다. И это не от того, что, допустим, откровение Божьего, либо Слово Божьего, что там были недостатки, 그가 졸았거나 либо они задремали сами. 졸았으니까 못 들었고 못 봤겠지요. Скорее всего, задремали, поэтому не видели, как стол поднимается, и ничего не видели. 혹은 이스라엘 사람들 가운데 섞여 있기는 한데 무관심, 마음이 딱 닫혀 있는 거예요. 관심이 없는 거예요. Либо люди были как раз смешаны среди израильского народа, но были безразличны, их ничего не интересовало. 그런데 Но 나팔 소리를 듣고 움직이는 것이 아니라 но вместо того, чтобы двигаться, да, по тому, как услышали звуки трубы, 사람들 이렇게 보니까 뭔가 심상치 않아요. когда смотрят на людей вокруг, да что-то не то, 그래서 그 사람들 따라가는 거예요. и они следовали за этими людьми. 안 따라가는 것보다야 낫겠지요. Подумали, наверное, лучше я пойду, чем буду сидеть на месте. 근데 틀렸어요. Но это был неправильный подход. 다른 사람들 보고 따라오라는 말이 아니잖아요. Даже не говорится о том, чтобы следовали, они отправлялись, глядя на других людей. 귀를 열어두라고 하셨어요. 귀를 Имеется в виду, 열어두라고. нужно открыть уши. 귀를 да, 항상 열어두고 있어야 들릴 거 да, 아니에요. чтобы ты услышишь, и поэтому уши должны быть всегда открыты. 신약 시대에 Поэтому в новозаветное время, 요한계시록에 그런 말 있잖아요. особенно в Откровении, есть 아시아 такие 일곱 слова. 교회에 반복적으로 주님이 하시는 말씀이 있지요. Вот Господь Бог, без конца повторяясь, говорит семи церквам в Асии, да? 성령이 교회들에게 하신 말씀을 들을지어다. Слушайте, что Дух говорит церквам. 교회마다 필요한 말씀들이 있었던 거예요. То есть 교회마다. каждой церкви были для них необходимые слова. 우리 시대도 마찬가지예요. Поэтому в наше время то же самое. 우리 몇 안 되는 교회들이지만 교회마다 필요한 말씀들이 있기 마련이거든요. У нас, правда, несколько церквей всего, но все равно Бог приготовил для каждой церкви нужны для этой церкви слова. 주일마다 목사님이 설교할 Да? 때에 Каждый раз, когда по воскресеньям пастор проповедует у вас, 그걸 어떻게 받아들일까? как это нужно принимать? 아, 목사님이 하고 싶은 얘기를 하는가 보다. Наверное, пастор говорит то, что он хочет сказать. 천만의 Но ни 말씀입니다. в коем случае так нельзя принимать. 성경이 있잖아요. Есть Библия, да? 성경에 계시된 하나님의 말씀을 통해서 하나님의 뜻을 알도록 하는 거예요. То есть вот это Слово Божие, да, которое написано в Библии, открытое в Библии, дальше это волю Божию пастор доносит до вас. 그래서 목사의 말로 받아들이느냐, 이것이 하나님의 말을 목사의 입술을 통해서 말하느냐, 어떻게 받아들이냐에 따라서 그 사람 마음 자세도 틀리고 살아가는 모습도 전혀 다르게 돼 있어요. Поэтому все зависит от того, да, вот как ты воспринимаешь, либо как слова самого пастора, либо что это Бог говорит через его уста, да, поэтому от этого будет зависеть и настрой вашего сердца. 바울이 설교할 때에 Вот когда апостол Павел проповедовал, 데살로니가 교회 성도들은 верующие в Фессалониках, 사람의 말로 받지 아니하고 하나님의 말로 받았다 они не 그랬거든요. воспринимали как человеческие слова, да, они воспринимали как слова 즉 Божии. 바울의 입에서 나오는 말을 굉장히 귀하게 생각했고 그 말씀에 순종했다는 То есть они 얘기예요. очень ценили слова из уст апостола Павла и соблюдали это слово. 자, 무관심하면 안 됩니다. Поэтому нельзя 무관심. быть равнодушным 그냥 설교 한 번 듣고 или так просто услышали один раз проповедь. 아, 오늘 설교 잘 들었다 이렇게 생각하면 큰일 나는 거예요. Это будет беда, если так делаешь вывод, да, я сегодня хорошо прослушал проповедь и все на этом. 설교 듣는 태도를 바꿔야 То есть 돼요. нужно, значит, менять отношение, как ты слушаешь проповедь. 오늘 설교 중에서 Вот сегодняшние проповеди, 특별히 강조한 게 뭐냐? что же там подчеркивалось особенно? 중요하게 하신 말씀이 뭐냐? Какие важные слова были сказаны? 자, 그걸 알았으면은 Если ты это уразумел, 이것을 어떻게 그러면 내 삶 가운데서 순종으로 바꿀 것인가? как теперь я вот эти слова применю так, чтобы я теперь стал прислушивался к этому слову, проявил послушание, 그래서 행동으로 да? 옮기는 거예요. И 행동으로 поэтому 옮기는 все 거. уже потом уже исполняешь эти слова. 여기까지가 설교 듣기입니다. Вот
Вот до этого нужно дойти, тогда означает, что ты прослушал правильно проповедь. 많은 사람들이 설교를 귀로만 들어요. 귀로만. Потому что многие люди слушают проповедь только ушами и все. 마음에 새겼으면 Хорошо, если они отложили в сердце твоем, 마음에 가득한 것이 밖으로 나오게 돼 а 있어요. мы же знаем, что 행동으로. от избытка сердца говорят уста, то есть ты что-то уже притворяешь на деле, 그러니까 귀만 밝아요. 귀만. поэтому бывает, что только то ухо у тебя так заостренный, слух только заостренный. 그것이 자기 신앙이 성숙한 걸로 착각하지 마세요. И поэтому не надо питать иллюзии, что это является признаком зрелости твоей веры. 행위로 옮겨지지 않은 것은 전부 다 성장이 아닙니다. То есть 그거는. пока ты все это не притворишь на деле, это вообще трудно говорить о зрелости, о росте веры. 그건 성장한 거 아니에요. Это не значит, что вера выросла у тебя, пока не привел в действие слова. 우리가 왜 성경을 읽고 배워요? Зачем нам нужно вообще читать Библию, исследовать эту 성경이 книгу? 반복적으로 강조하잖아요. 그대로 살기 위해서요. 살기 И Библия без 위해서. конца подчеркивает, для того, чтобы жить по этим словам. 평생에 자기 옆에 두고 읽는 이유가 뭐예요? Да не отходит сия книга всю жизнь от тебя, и мы 하나님을 читаем. 경외하고 하나님 뜻대로 살기 위해서예요. Для чего это? Чтобы почитать Бога и жить по воле Божией. так? 삶이 없는 지식은 Если, допустим, есть знание, но нет жизни, то есть ты не притворяешь жизни, 자칫하면 우리의 마음을 높이게 만들고 а чуть что они могут просто возвысить наши сердца, сделать надменными, 우리를 외식하게 да, 만들어요. и чтобы мы были лицемерными. 헛된 지식에 да? 불과한 Это 겁니다. будет просто пустое знание и все. 모든 성경을 다 잘 알면은 좋지만은 Конечно, хорошо, если ты будешь знать все описание, да? 더 중요한 건 뭐예요? Но что же является важнее при этом? 현재 내가 알고 있는 그 말씀대로 사는 것이 훨씬 더 중요해요. Намного важнее, чтобы я вот то, что сейчас знаю, какие-то слова, да, я живу по этим словам. 그러니까 뭐가 중요한가 하는 것들을 조금 깊이 생각해 볼 필요가 Поэтому 있습니다. стоит, наверное, глубже подумать, да что же является сейчас 그런데 важным. 관심이 없으면 А когда нет никакого интереса, 마음 태도가 да, 달라요. тогда отношение сердца будет отличаться. 오늘 모였어요. Вот сегодня вы собрались, 설교가 있을 것을 다 알아요. все знаете, что будет сегодня проповедь, 자, да? 그러면은 기도하셨습니까, 여러분? Да, а вы помолились за это тогда, 하나님, чтобы Господь, 오늘 제게 필요한 말씀을 깨닫도록 역사해 주세요. 제 마음 действуй так, 가운데. Господь, в моем сердце, да, чтобы я мог понять нужные для меня сегодня слова. 제게 필요한 да? 말씀을 듣도록 귀를 열어 주세요. 마음을 열어 Да. 주세요. Открой сердце, открой уши мои, да, чтобы я мог услышать нужные для меня слова. 이렇게 기도하는 심령으로 와서 앉아 있는 사람하고 Вот человек, который приходит с таким молитвенным настроем, да, 주일이니까 либо воскресенье сегодня, 교회 가는 날이니까 сегодня надо идти в церковь, 또 오늘 또 가서 뭐 поэтому 앉아서 뭐 сегодня 설교도 тоже 듣고 пойду, 식사도 посижу, 하고 교제도 하고 пос- 집에 가지 뭐. послушаю проповедь, пообедаю, пообщаюсь и пойду домой. 자, 이 사람 우사입니다. Тогда этот человек подобен Озе. 우사가 어떤 사람이에요? Вот Оза каким был человеком? 자, 언약궤가 Вот помните, как ковчег вот этот. 자, 오벳 에돔의 집에 아니야. 아비나답의 집에 20년 동안 있었어요. 20 лет находился в доме Аминадава, так? 자, 아비나답의 아들이 우사와 И вот как 아요거든요. раз два сына вот этого Аминадава, среди них был как раз Оза. 자, 처음에는요. И вначале, 하나님의 언약궤니까 굉장히 신비롭게 보였습니다. 신비롭게. поскольку был это ковчег 이 보통 상자가 아닌 거예요. Божий, да, он каким-то казался таинственным таким, это не просто какой-то ящик. 자기 집에만 가면 들어가면 마당에가 딱 있는 거예요. Как только они заходят во двор, они видели во дворе этот ящик. 일주일 И 지났어요. вот проходит неделя. 조금 매력적으로 보여요. Ну как еще привлекает, еще более-менее 한 달 привлекает. 지났어요. Проходит потом месяц, 1년 지났어요. и год проходит. 아, 언약궤 우리 집 마당에 있는 나무 상자. А, вот этот ковчег, ну это ящик, который у нас во дворе находится. 뭐 별 감흥이 없어요. 저 그게 그 중요성도 생각 안 하고 그게 ничего. 뭔지도 생각 안 하는 거예요. То есть ничего не трогает, да уже бездумно на это смотришь, на этот ящик. Никакие мысли не возникают. 아, 우리 집 마당에 언약궤 있거든 하고 말은 하는데 Ну, они могли сказать 자랑도 еще, 하는데 хвалиться, да, что в нашем дворе есть как раз этот ковчег, 이미 우사에게는 그것이 어떤 신비로운 것도 아니에요. но уже никакой таинственности вот этот ковчег не представляет для Озы. 여러분 교회 나올 때에 Вот вы, когда приходите в церковь, 어떤 마음으로 나오세요? каким сердцем вы ходите в церковь? 이미 익숙하잖아요. Вы уже все привыкли, так, и все знакомо. 그죠? 교회 да? 가운데서 어떻게 행동해야 되는지 너무 잘 알아요. И отлично мы знаем, как себя вести в здании церкви, 그러죠? так ведь?
뭐 내게 맡겨진 이런 일 저런 일 하면 된다고 생각할 수 있거든요. И можно подумать, да, что у меня есть свое служение, буду вот так и так делать. 자, 근데 하나님 말씀을 귀 기울여 Но 들으면 если внимательно слушать Слово Божие, 사람은 외모를 보거니와 나 여호와는 중심을 보느니라. что человек лицеприятен, да, смотрит на внешность, а Господь Бог смотрит на сердце. 어떤 마음으로 앉아 있느냐가 더 중요해요, И поэтому 여러분. 앉아 있는 게 중요한 게 아니라 어떤 마음으로 앉아 있느냐가 훨씬 더 중요합니다. Важно для нас не как мы сидим, а вот с каким сердцем мы будем сидеть, вот это важнее 이게 하나님이 намного. 첫 번째로 보시는 Вот 거거든요. первое, на что будет смотреть Бог. 그래서 우리가 그런 마음의 태도들을 조금 바꿀 필요가 И поэтому 있어요. стоит, наверное, кому-то поменять, да, вот отношение сердца там. 성경을 딱 펴더라도 Вот даже если вот открываем Библию, 가만히 있어 오늘은 뭐 딱. 느헤미야 성경 뭐 7장, 8장, 2장 음으로 읽지 마시고 и вот, допустим, у нас по графику, да, а сегодня нужно читать Неемия, 7-8 главу, и по обязанности я не должен читать только две эти главы, 2장 읽고 나서 마치 그냥 자기가 오늘 할 일 다 한 것처럼 а то как будто мы сегодня выполнили весь 흡족하거든요. план, довольны, что сегодня я прочитал 2 главы. 근데 어떤 마음으로 읽었는데요? А вот с каким сердцем я читал эти главы? 사실 성경을 읽으면은요. Фактически, когда мы читаем Библию, 처음 한 장, 두 장 읽을 때 집중 안 돼요. вначале, когда мы читаем, да, одну, две главы, да, вот не концентрируемся, нет 시간이 좀 концентрации. 지나야 읽어가다가 집중이 되는 거지. А потом уже проходит время, читая, мы уже начинаем еще раз концентрироваться. 그러니까 성경 두 장, 오늘 두 장이나 서너 장 읽으면은요. И когда сегодня, допустим, я прочитал 2 главы, ну ладно, 3 главы, 마음이 집중될 만하면은 딱 덮게 돼 있어요. и когда вот вроде уже концентрируешься, да, и тут надо закрывать, ты прочитал вроде бы. 보통 그래요, 보통. Обычно так бывает. 그냥 그러니까 이게 습관이 돼 버린 거예요, И 습관이. поэтому все это превращается в привычку. 시편 118편 18절에 보면은 В 118 псалме, в 18 стихе. 내 눈을 열어서 주의 법에 기이한 것을 보게 하소서. Открой очи мои, написано, и увижу чудеса закона твоего. 하나님 말씀에 놀라운 것을 제 눈이 볼 수 있도록 하나님 도와주세요. 이런 마음으로 하나님 말씀 듣는 겁니다. То есть я слушаю Слово Божие вот с таким настроем, да, Господь, открой очи мои, чтобы я мог услышать Слово Твое Божие, увидеть чудеса в Слове Твоем. 주일이어서 교회당에 나와왔습니다. Вот и сегодня воскресенье, я пришел в церковь, 제 귀를 열어서 поэтому открой уши мои, 하나님에 대해서 듣게 하십시오. чтобы 제게 я мог 필요한 하나님의 말씀을 듣게 하시고 услышать необходимые слова о Боге. 제 마음이 감사와 평안과 기쁨으로 넘치도록 도와주십시오. Помоги, Господь, чтобы мое сердце переполнялось благодарностью, хвалою Тебе. 내게 필요한 지식이 있다면 반드시 알도록 도와주십시오. Если есть 깨닫게 какие-то 해주십시오. знания, которые я должен, да, сегодня уяснить, Господь, обязательно помоги мне это уразуметь, понять. 그런 사람하고 그냥 주일이니까 와서 앉아 있는 사람은 차이가 Да. 있겠죠. Все 뭐 равно 두말할 есть 필요도 разница, 없이. да, если человек вот с таким настроем приходит, либо тот, который формально просто отсидеть и уйти домой. 어찌됐든 은나팔 두 개는 소집과 진행을 위해서입니다. Итак, мы знали, что 2 серебряные трубы были предназначены для созыва и для того, чтобы и для снятия станов. 왜 그런데 나팔 하나가 아니고 둘일까요? Но почему именно 2 трубы нужно было отчеканить, а не одну? 자, 여기 8절에 보면 힌트를 얻을 수가 И мы 있어요. можем найти подсказку в 8 стихе. 그 나팔은 아론의 자손인 제사장들이 불지니 Что сыны Аароновы, священники, должны трубить трубами. 제사장 가문이거든요. 아론 집안이. То есть вот это как раз Ааронова, с колена Ааронова, это там поколение этих священников. 근데 아론에게는 4 아들이 있었어요. А вот у Аарона самого было 4 сына. 나답과 아비우는 하나님께 다른 불을 들여 가지고 징계로 죽었어요. Надав и Авиуф, они принесли чуждый огонь Богу, да, и Бог умертвил 이제 их. 2 아들만 남은 И вот 거예요. остались 2 сына у него. 그래서 이스라엘의 제사장이 둘인 И 거예요. поэтому в Израиле было 2 священника на то время, 2 священника. 이다말과 엘르에셀 2 사람이 제사장이에요. То есть 2 священника были, это Елиазар и Ифамар. 나팔을 제사장이 불라고 И 했으니까 поскольку трубить трубы должны были только священники, 지금 딱 2개만 필요한 거예요. и 나팔 поэтому 2개. потребовалось, конечно, только всего 2 그래서 трубы. 2개 Две 나팔 трубы. 2를 만들라 И 그랬어요. поэтому сказано чеканить 2 трубы. 자, 신약 시대에는 누가 제사장입니까? А в новозаветное время кто является священником? 우리 잘 알잖아요. Мы же хорошо знаем. 누가 Кто 제사장이죠? теперь является священником? 베드로전서 1 2장 Петра, 2 глава. 너희는 왕 같은 Вы 제사장들이요. царственное священство. 거듭난 모든 사람이 제사장이에요. То есть все рожденные свыше люди, они являются 자, священниками. 그럼 뭘 불어야 돼요? И тогда что мы должны 이 땅에 трубить? 사는 동안에 Пока живем,
живем на этой земле, 은나팔을 불어야 돼요. мы должны тоже трубить серебряные трубы. 그거 아십니까? Знаете ли вы об этом? 여러분 은나팔을 불어야 된다는 거 아시냐고요? Знаете ли вы, что вы должны именно серебряные трубы трубить? 예수 그리스도의 구속의 피에 대해서 여러분 말해야 됩니다. То есть 선포해야 됩니다. Мы должны говорить, провозглашать о искуплении Иисусом Христом. 이것이 우리가 존재하는 중요한 이유예요. Вот это и является важнейшей причиной нашего существования. 우리가 신약 시대에 거듭난 사람이 제사장이다 그 말이 무슨 И 말이겠어요? что означает, что в наше время, новозаветное время, да, рожденные свыше люди, мы являемся священниками, 하나님께 제사를 드리는 사람이에요. это те, которые приносим жертву Богу. 제물이 있어야 될까? А 제물. для этого потребуется жертва сама. Да? 하나님께 제물을 가지고 제사를 드려요. То есть нужно было приходить с жертвой к Богу, да, и жертвоприношение совершать. 그 제물은 누구예요? А кто же является жертвой тогда? 자기 자신이에요. Мы сами, каждый из нас. 로마서 12장 1, 2절에 보면은 Помните, к Римлянам 12 глава 1-2 стихи. 네 몸을 하나님께 드리라 그랬어요. Представьте тела ваши Богу. 자, 우리는 написано. 제사장이에요. Итак, мы священники. 그리고 내 몸을 드린다는 게 무슨 말이에요? Что означает представить тела свои 내 Богу? 인생 전체를 드린다는 얘기예요. Это говорит о том, что я всю свою жизнь посвящаю Богу. 내 몸은 하나님의 제물이니까 Поскольку мое тело является жертвой для Бога, 하나님을 위해서 사용하도록 돼 있습니다. и оно должно предназначить, чтобы Бог использовал мое 그래서 내 тело. 몸을 내가 주장하는 게 Поэтому 아니에요. я не могу сам контролировать свое тело. То есть не контролировать, а считать, что это принадлежит мне. 우리는 제사장으로서 И поэтому, будучи священниками, 거듭나지 않은 사람들을 하나님과 화목하도록 해야 되는 거예요. наша 화목하도록 задача 하는 제사를 지내는 겁니다. вот такое, какое жертвоприношение мы приносим, да? Мы примиряем нерожденных свыше людей с Богом. 제사장이니까 Поскольку священники, 때를 따라서 알맞게 나팔도 불어야 되는 и 거예요. в свое время, да, соответствующим образом мы должны также трубить трубы. 여러분 시기를 분별할 줄 알아야 Поэтому мы 돼요. должны вот верно, да, распознавать время. 곧 우리는 10일쯤 지나면 하계 수양회입니다. Вот почти 10 дней пройдет, мы же должны уже, у нас проводится летняя конференция. 그럼 우리 은나팔 불어야 돼요. Поэтому должны трубить серебряные трубы. 뭐라고 해야 될까? 소집 나팔입니다. 소집 То есть, 나팔. как вы сказали, это будет как раз труба созыва. 거듭난 사람 다 모여라. Все рожденные свыше люди, собирайтесь. 뭐 하게 모이라고요? В этот день для чего собираться нужно? 복음 전하기 위해서. Для того, чтобы благовествовать, да, 여러분, благую весть доносить. 하계 수양회는요. Вы знаете, вот летняя конференция, 1차적으로 прежде всего, в первую очередь, 거듭나지 않은 사람을 전도하기 위한 모임입니다. она направлена на то, чтобы собираться, чтобы свидетельствовать или, то есть, проповедовать не родившимся свыше 그럼 людям. 먼저 거듭난 사람은요. И поэтому ранее уже рожденные свыше люди, 그 사람들의 구원을 위해서 ради спасения вот этих людей, 내 몸을 Да? 완전히 должны- 헌신하는 시간이에요. то есть в это время даже полностью посвятить себя Богу. 내 몸을 Вот, 완전히 да? 헌신하는 Свое 시간이라고요. тело представляем Богу, полностью посвящаем. 참석하는 것은 Да? 두말할 것도 Но тут и 없고 говорить нечего, что, естественно, должны 새 участвовать. 사람들이 말씀을 들을 때 부족함이 없도록 잘 보살펴야 되고 따뜻하게 보살펴야 되고 И когда новые люди будут слушать Слово, вы должны окружить его заботой, опекой. 그렇게 복음에 합당한 삶을 살아가는 시간이에요. Это время мы как раз живем достойно благовествования. 따로 구별된 시간입니다. 따로 Это 구별된 просто 시간. отдельно, то есть отделенное время. 그리고 동시에 И в то же время, 동일하게 기도 가운데 말씀을 들으면서 вот когда мы находимся там и слушаем Слово Божие, 하나님이 내게 베풀어 주신 그 구속의 은혜가 얼마나 큰 것인가. мы еще раз осознаем, насколько велика вот это искупление, которое Бог одарил меня. 그 깊이를 더해가는 Да, мы 거예요. еще больше, глубже это осознаем, находясь там, так ведь? 그 손해 보는 시간 아닙니다. Поэтому мы ничего не теряем. 복음을 반복적으로 듣는 것이 뭐 다 아는 말씀이네, 작년에도 했던 말씀이네, 뭐 이렇게 생각하는 사람도 있거든요. Потому что есть такие люди, которые до сих пор считают так, да мы слушали это уже 100 раз, и в прошлом году это слушали, все это знакомо нам. 올해도 Так 마찬가지입니다. в этом году то же самое будете слушать. 여러분에게 어떤 새로운 말씀을 들려주진 않을 То 거예요. есть там вряд ли будут какие-то новые для вас слова будут, да, донесены, 왜 что-то 그럴까요? новое. 왜 А 그럴까요? почему так?
새 사람들의 구원을 위해서 모임을 Потому 한다니까요. что я еще раз говорю, что первая цель, мы собираемся для того, чтобы дать спасение, то есть чтобы спасти людей, которые первый раз придут к нам. 올해 Новые 베제르 люди. 교회는 좀 칭찬해드리고 싶어요. Но в этом году я хочу похвалить вашу петербургскую церковь. 참석하신다는 명단 보니까 Во-первых, я посмотрел список участников. 새로운 분들, 인도된 분들이 몇 분 Смотрю, 계시더라고요. несколько людей новых вы приводите, да? 그러니까 이 교회는 아, 하계 значит- 수양의 목적에 맞게 모이고 있구나. 금방 Значит, 그런 생각 들지요. Сразу пришла первая мысль, да, что эта церковь четко знает цель, для чего мы собираемся на летнюю конференцию, да? Они правильно поняли цель. 이 교회는 올해는 별다른 부탁 안 해도 되겠구나 이런 생각 Поэтому 든다고요. сразу такая мысль, что в этом году не надо особо просить в эту церковь петербургскую. 이제 В этом 무엇이 году, 우리 삶의 중심인지 초점을 올바로 맞춰가고 있구나 하는 생각이 들어요. значит, они правильно нацелены, правильно фокусируют, да, теперь знают, для чего существует церковь. 박수 쳐드리고 싶습니다. Хочется поаплодировать даже. 디모데후서 4장에 보면은 2 Тимофея 4 главе 너는 말씀을 전파하라. проповедуй слово. 때를 얻든지 못 Помните, 얻든지 во 항상 время 힘쓰라. или не во время. 자, 그건 Да? 잘 아시죠. Но это вы хорошо знаете. Настой во время и не во время. 근데 거기에 그 앞에 뭐라고 돼 있는지 А до 아세요? этого что написано еще? 한번 찾아봅시다. Давайте найдем 2 Тимофея 4 глава. 디모데후서 4장 2 Тимофея, глава 4. 자, 먼저 1절에 보면은 И в первом стихе 자, страни- 하나님 앞에서입니다. 하나님 앞에서. написано «Пред Богом заклинаю тебя», да? 그 다음에 Затем, 산자와 죽은 자를 심판하실 그리스도 예수 앞에서 и далее, «И Господом нашим Иисусом Христом, который будет судить живых и мертвых». 자, 보세요. 얼마나 놀라운 말입니까? Смотрите, какие удивительные слова. 하나님 앞에서 말씀을 전파하라. То есть проповедуй слово пред Богом. 예수 그리스도 앞에서 Да? 말씀을 Да? 전파하라. Проповедуй слово пред Иисусом Христом. 그리고 예수 그리스도가 다시 나타나실 것을 생각하고 전하라. Да? И думай о явлении Его, что Он вновь придет. Вот думай об этом ты проповедуй. 하나님의 나라를 생각하면서 전파하라. 그만 두고 전파하라. 엄히 명한다 То 그랬어요. есть это мы строго такое повеление, буквально заклиная тебя, думай о Царстве Божьем, ты 몇 проповедуй. 가지 것의 이름을 걸고 지금 얘기를 하는 겁니까? Вот смотрите, сколько имен тут упоминается, говорится. 하나님의 이름을 걸었고 Во-первых, имя Бога упоминается. 예수님의 이름을 걸었고 Затем приводится имя Господа Иисуса Христа. 예수님의 재림을 걸었고 Упоминается также второе пришествие Господа. 하나님의 나라를 걸고 И также упоминается Царство Божие. 엄히 명한다. И заклинает 너는 буквально. 말씀을 전파하라. Проповедуй Слово. 어때요? 이것이 가벼운 말입니까? Ну как вы думаете, такие легкомысленные слова простые? 이게 엄중한 말이에요. Нет, очень 엄중한 такие 말. строгие такие слова. 내 삶 да? 속에 이것이 없다면 Если в моей жизни вот этого нет, 나는 무익한 ну 종입니다. тогда и не нужный слуга вообще, бесполезный слуга. 교회 내부적으로 개인적으로 어떤 문제가 있어도요. И какие бы проблемы внутри церкви там или моей личной жизни не были, 말씀을 전하는 쪽으로 내 삶의 초점을 맞추면 но если я буду фокусировать свою жизнь на то, чтобы проповедовать Слово Божие, 놀라운 일이 тогда 벌어집니다. удивительно будет происходить в нашей жизни. 모든 것들이 가지런히 정리가 돼요. И все будет в стройном порядке, все будет упорядочено. 세상을 향했던 마음도 И сердце, которое было направлено к этому миру, 주님과 да, 교회 중심으로 바뀌고요. все это поменяется, что теперь в моей жизни будет Господь, церковь в центре. 내 삶에 어려움 있잖아요. И когда есть в моей жизни мои трудности, да, 어려움은 그대로 있는데 трудности-то они так и остаются. 어려움을 바라보는 생각, Да. 눈이 달라져 Но я уже 버리니까 어려움이 이미 по-другому 어려움이 아니에요. буду смотреть на эти трудности и по-другому думать, они теперь уже не являются трудностями. 다툼과 분쟁이 있어요. Есть ссоры, какие-то разделения. 근데 말씀 전하잖아요. И когда проповедуешь Слово, 지금 중요한 게 다투고 분쟁하는 게 중요한 게 아니라는 걸 금방 알아요. и тут тоже понимаешь, что сейчас не важно, вот то, что есть ссоры, конфликты, это не важно. 말씀을 전파하는 쪽으로 내 삶의 초점을 맞추면은 모든 것이 가지런해진다는 То 겁니다. есть я хочу 틀림없습니다. сказать, что вот если я 다른 буду 거 생각할 겨를 없어요. всю свою жизнь да, направлю да, вот на то, чтобы проповедовать Слово Божие, тогда все упорядочено, в стройном порядке. И некогда будет о других вещах думать. 때를 따라서 알맞게 나팔을 불어야 И 되는데 поэтому нужно в свое время, соответственно, дуть серебряные трубы. 혼자 부는 거 아니에요. 혼자 부는 거 Но 아니에요. не один ты должен трубить. 사람들이 전도 자기 혼자 한다고 Вот 생각하거든요. люди иногда думают, что он один благовествует 아, сам. 틀렸습니다. Но это неправильно.
함께 하는 Да? 거예요. 함께. Вместе надо это делать. 그래서 Вместе. 내가 아무개를 전도할 때 필요한 도움이 있다면 형제 자매들에게 도와주실 분들 자원해 주세요. 그렇지. 기도해 주세요. 해야 되는 거예요. Если есть у меня объект, да, кому нужно благовествовать, это я обращаюсь за помощью братьям и сестрам, говорю, помогите, пожалуйста, ну хотя бы поддержите молитвой. Да? 하계 수양회는요. И поэтому на летней конференции 함께 나팔을 부는 거예요. 함께 это мы 모두가. вместе, все вместе будем дуть серебряные 엄청나게 трубы. 나팔 Да? 소리 크겠지요. И насколько будет огромен, сильно будет слышен звук трубы. 그러니까 그 마음이 움직일 가능성이 굉장히 큰 И поэтому 거예요. будет огромная вероятность того, что это затронет сердца слушателей, особенно 한 사람이 новых. 전도하는 것보다 Чем вот один человек будет 두세 благовествовать, 사람이 힘을 합쳐서 전도하면은 구원받을 가능성이 когда 커집니다. двое или трое, да, вместе объединятся силы, да, и будут проповедовать, тогда большая вероятность, что этот человек получит 근데 спасение. 교회 전체가 한 마음으로 기도하면서 말씀 А 전하면요. представьте, что вся церковь, да, встанет на то, чтобы вместе будет молиться. 거의 구원받아요. Да? 참석한 사람 거의 Тогда вот 구원받아요. этот участник новый, да, вот точно получит спасение. 우리는 이 놀라운 역사를 보고 싶은 거예요. И мы хотим 여름에. летом как раз увидеть это удивительное действие Бога. 아이고 여름 되니까 나 вот 덥고 лето. 가기도 싫은데 목사님이 네. 가자고 하니까 내가 안 갈 수는 없고 жара, 어쩔 수 없이 духота. 가고 막 이럽니까? А пастор говорит, что надо ехать, не пойти не могу, насильно себя тащу туда. Вот так мы должны. 아이 자꾸 가자고 하는데 입장 난처하다. Вот без конца говорит, что надо ехать в таком затруднительном положении сейчас. 그렇게 생각할 수 있어요. Конечно, так можно размышлять. 그런데 Но 우리에게는 10일의 시간이 남았습니다. вот у нас 10 дней осталось как раз. 생각을 почти. 바꿀 충분한 시간이 남아 И 있죠. достаточно времени для того, чтобы поменять мышление, если кто так 자, 보세요. до этого так думал. 여리고성의 문이 꽉 닫혀 있어요. Вот смотрите, в Иерихоне, да, вот эта крепость, ворота были крепко закрыты. 아이, 아모리 왕 시온도 죽이고 바산한 옥도 죽였는데 이스라엘 백성들이 지금 여리고 쪽으로 온대요. Вот Амореи, да, вот сколько там они разрушали, там теперь говорят, что израильтяне теперь движутся в сторону Иерихона. 그래서요 여리고성 문이 굳게 닫혔다. 여호수아 성경 6장 1절에 그 부분부터 말하고 있거든요. поэтому в книге 성문이 Навина, 굳게 닫혔다. в 6 главе, с 1 стиха, там говорится о том, что ворота вот этого города были накрепко закрыты. 어때요? 성문을 딱 닫고 안 나오면은 전쟁 이기기 되게 어려워요. Вот смотрите, если крепко закроются, не будут выходить за ворота, очень сложно победить в таком сражении. 문 войне, 열고 да? 나와야 싸워서 Да. 이기기가 쉽거든요. Нужно, чтобы враги вышли за ворота, тогда нужно с ними можно воочию посражаться. 굳게 так? 닫혔다 그래서 Но 굳게 там написано, 닫혔다. что накрепко закрыты 자, были. 근데 여리고성을 어떻게 함락시켜요? Но как в итоге этот Иерихон пал, 제사장들이 когда священники, 일곱 양각 나팔을 불었다 вот 그랬어요. они дули в 7 юбилейных труб. 양으로 만든 Это 나팔이니까요. были 양의 뿔로 만든 나팔이에요. Из вот этих бараньих рог они были сделаны, эти вот трубы. 뭐 얘기하는 걸까요? И о чем они говорят, эти трубы? 어린 양이신 예수 그리스도를 근거로 То есть на основе Иисуса Христа, Агнца Божьего. 양각 나팔을 불면은 제사장들이 Да? И 불면 когда священники дули вот эти юбилейные трубы, 이스라엘 모든 백성이 тогда весь израильский народ 함께 외치는 거예요. 와 하고 외치는 거예요. 와. вместе должны были громко закричать. 그러니까 여리고성이 무너져 버린 거예요. И тогда город Иерихон пал. 이런 전쟁이 어디가 Ну 있어요? где найти еще такую войну? Где вообще бывает такая 전쟁을 война? 하러 갔으면 칼을 Да. 들어야 되고 창을 들어야 되고 활을 들어야 되잖아요. Если пошли на войну, нужно хотя сражаться вот с помощью мечей, там, копьев или хотя бы стрел. 하나님 나라의 전쟁은요 성격이 달라요. Но характер вот этих сражений, Царство Божьим, да, он отличается. 혼자 잘 싸우는 것보다요 Чем вот ты один будешь преуспевать в сражении. 하나님이 정해주신 방식대로 함께 외칠 때 가장 역사가 큰 거예요. Вот когда используется Божий определенный способ, да, когда вместе закричали они, вот тогда было сильное действие. 그걸 Да? 분명하게 알아야 Мы 됩니다. должны четко это осознавать. 그래서 함께 외쳐야 То 된다. есть вместе нужно было закричать. 우리가 함께 외칠 때가 왔다 그 말이 То 함께 есть я 외칠 хочу сказать, 때가 что вот наступило это время, когда нам тоже нужно вместе всем закричать. 배째르교회 전도 집회 한대요. Говорят, что вот в Питере будет вот библейский семинар. 1년에 몇 번이나 Да. 하는 И 거야. думаешь, Господи, сколько 왜 годов 이렇게 проводят, 빨리 да? 와? И почему опять очередной семинар, время 뭐 특별한 말씀도 없는 наступило? 것 같은데 Кажется, там ничего особенного не будут говорить 뭘 опять. 특별한 말씀이 Да? 없기는 왜 Как это 없어요? так, что не будет там особенных слов? 예수 그리스도 Да. 십자가의 피가 나를 구속했다는 사실이 왜 특별하지 않아요? 그것보다 Да. 더
특별한 말이 어디가 Где еще 있어요? найдешь более такое особое слово, чем то, что Господь Иисус своей кровью искупил меня? 마음이 바뀌었기 때문에 그러는 거예요. Наверное, от того, что сердце поменял, человек так 그때 뭐 해야 рассуждает. 된다고요? 뭐 해야 И тогда 된다고요? что нужно делать? 다 함께 외치는 Опять, 시간이에요. 다 это время, 함께. когда вместе мы должны закричать. 모두가 당연히 Да. 참석해야죠. И это говорит о том, что, естественно, все должны участвовать. 교회 Приходить. 지체들이 다 참석하면은요, И когда члены церкви все будут участвовать, 새로운 사람 구원 받아요. тогда новый человек получит спасение. 근데 교회 식구들이 Но когда члены церкви, 마음이 흩어져 가지고요, когда они рассеялись сердцами там, 온 사람도 있고 кто-то пришел 안 온 사람도 сегодня, 있고, кто-то отсутствует, 어떤 사람은 그 시간마다 오고요, а кто-то обязательно присутствует в это время. 어떤 사람은요, А есть такие, 빵을 쥐가 갉아먹은 것처럼 вот как мышка сгрызла вот кусочек хлеба, 첫날은 오고 первый день придет, 얼굴 보였으니까 둘째 날은 안 да, 오고 показал свое лицо, на второй день отсутствует, 복음 전하는 마지막 날이니까 또 얼굴 보여야 되고 последний день благая весть будет доноситься, надо показаться лицом. 그런 마음으로 집회해 보세요. Но если с таким сердцем будут участвовать в 별로 семинарах, 결과 да, 없어요. никаких результатов особых не будет. 동일하게 말씀이 증거가 됐는데 Вроде одинаково тоже слово 왜 проповедовалось. 구원받은 사람이 Да? 안 А 생겨요? почему в этот раз никто не получил спасения? Вот. 형제가 연합하고 동거함이 어찌 그리 Как хорошо и 아름다운고. приятно, когда жить братьям вместе же сказано, да? 시편 132편에 В 132-м псалме. 거기서 복을 명하셨나니 곧 영생이로다. Потому что здесь заповедал Господь Бог благо, это и есть жизнь вечная. 영생의 은혜를 언제 주시느냐? Вот когда дается благодать жизни вечной? 언제 주신다고요? Когда это дается благодать? 형제가 연합하고 Когда 동거할 때. братья объединились, находятся вместе. 연합하고 동거한다는 말이 뭐예요? Вот что означает, когда живут вместе, объединившись? 서로 사랑한다는 말이에요. Это 서로 означает, что 사랑한다. любят друг друга, 서로 사랑할 때에 и когда есть любовь друг к другу, 세상 사람들은 우리가 주님의 제자인 걸 알고 우리가 일스케- 구원받았다는 것도 알고 знают ведь, да, что мы священники, 구원의 증거가 되는 거예요, 그게. и что мы получили спасение, то есть это является свидетельством спасения. 형제 자매들이 서로 사랑할 때에 여기 생명의 말씀이 전해지는 곳이라는 증거입니다, И 그게. когда братья и сестры любят друг друга, да, это свидетельство того, что именно здесь проповедуется слово жизни. 그리고 하나님께서 주시는 선물이 뭐예요? И поэтому какой дар дается Бог? 거기서 복을 명하셨나니 곧 영생이로다 Ибо 그랬잖아요. там заповедал Господь Бог благо, и это есть жизнь вечная. 서로 사랑하는 곳에 В том месте, где любят друг друга, 연합하고 동거하는 곳에서 в том месте, где вместе объединились и живут вместе, 영생의 은혜가 주어지는 거예요. вот 구원의 дается 역사가 나타나는 거예요. благодать жизни вечной. То есть люди получают там спасение. 나 한 사람 정도는 뭐 빠져도 되겠지. Ну я один подумаешь, я пропущу. 무덤에 Да? 가보세요. А 무덤에. вот сходите на кладбище. 죽은 사람들 이유 없이 죽은 사람 아무도 없어요. Если там люди, которые без всякой причины умерли, 다 там, 이유 있어요. 다 то есть 이유. у каждого была своя причина, почему они отошли в мир иной. Да? 우리가 참여 안 할 이유 찾으면 수도 없이 많아요. Ну, конечно, может сколько угодно отговорок, причин найти, лишь бы не участвовать. 그때 자기가 하나님 앞에서 어떤 마음인지 하나님이 시험하신다는 걸 아셔야 됩니다. Но должны помнить в этот момент, да, что Бог испытывает твое сердце. С каким сердцем ты сейчас 하나님 앞에서 предстаешь, 어떤 마음인지 да? 그때 드러나요. Именно тогда, пока ты проявишь свое сердце перед 지금 Богом. 다 같이 소리를 외쳐야 되는데 Вот вместе сейчас должны закричать громко. 나는 이런 이유 있거든. А у меня такая есть 나는 причина. 이래서 못 가거든. Нет, я из-за этого не могу пойти. 소원이 있어요. 제가 소원. То есть есть желание такое одно. 배째를 집회할 때에 Когда проводите семинар в Петербурге, 교회가 따로 집회할 때에 вот когда ваша церковь отдельно проводит библейский 내가 семинар, 이 교회의 지체라고 생각하는 사람은 человек, который считает себя членом этой церкви, 하나도 빠짐없이 오세요. да, 하나도 если он 빠짐없이. считает себя, пожалуйста, ни один не пропускайте, приходите на семинары. 그러면 여러분은 놀라운 하나님의 역사를 경험하게 И 될 тогда вы 겁니다. действительно испытаете удивительное действие Бога. 내가 안 가면 А если я не пойду, 하나님의 역사를 교회 전체가 보지 못한다. тогда вся церковь не увидит, да, не вкусит действие Божие. 그게 진실입니다. Вот это правда ведь.
하나님은 분명하게 말씀하셨습니다. Потому что Бог четко и ясно 연합하고 сказал, 동거할 да, 때에 когда вы вместе будем находиться, 연합하고 вместе. 동거하는 것이 쉽겠습니까? Ну как вы думаете, это легко вот объединиться, да, и жить вместе, 두 находиться 사람도 세 вместе? 사람도 마음 하나 되는 거 안 쉬워요. Даже вот двоим или троим, да, объединиться, стать одним целым, это сложно, быть единодушием. 어떻게 해야 될까요? И поэтому что нужно делать? 용서해야 되고 Во-первых, уметь прощать, 용납해야 где-то, 되고 да, где-то принимать, 참아야 когда-то, 되는데 да, где-то терпеть, 오래 нужно. 참아야 돼요. Да еще долго терпеть. 어쩌면 주님 오실 때까지 참아야 되는 문제도 있을지 Может быть, есть 몰라요. такие вопросы, которые нужно терпеть долго до дня пришествия Господа. 연합하고 동거하려면 Да, 서로 да, 사랑하려면 чтобы, объединившись, находиться вместе и любить друг друга, 사랑은 오래 참고잖아요. 오래 мы 참고. знаем, что любовь долго терпелива. 사랑의 첫 번째 특징이 오래 참는 거예요. Вообще первая особенность любви – это она долго терпелива. 그래서 우리가 서로 사랑할 수 있다면 Поэтому если мы можем любить друг 이걸 друга, 집회에 견주어 봤을 때 우리 모두가 집회를 위해서 참여할 수만 있다면 если мы все сможем участвовать на этих семинарах, там, 여기 배째리에 더 많은 사람이 구원 얻을 수 да, 있습니다. тогда гарантирую, что больше людей могут получить спасение в вашей церкви. 이번에 하계 수양에도요. И поэтому на этой летней конференции, 현재까지 вот до сегодняшнего дня, 새로운 사람이 15명이 참석한다고 지금 вот 약속이 돼 подали 있어요. списки, среди участников будет 15 человек новых участников. 그럼 да? 15명이 구원받으려면 어떻게 해야 돼요? И чтобы эти 15 получили спасение, что нужно делать? 전체가 다 모여야죠. 전체가. Все должны собраться. Со всех 전체가 다 모여야 церквей, 되는 со 거예요. всех церквей все должны 여러분, собраться. 우리가 살면서 가장 영광스러운 게 뭐예요? Вот наша жизнь, что же является самым славным делом? 하나님의 역사가 있는 곳에 참여하는 거, 동참하는 Это 거잖아요. находиться, соучаствовать в том деле, где есть действие Бога. 우리가 да, 구원받기 в том 전에는 месте. 세상 사람이니까 그거 하나도 안 중요해요. Еще раз. 구원받기 전에는 세상 사람이니까 그런 거 별로 중요하지 않아요. Конечно, это казалось абсолютно неважным, да, когда мы были еще мирскими людьми, не спасенными, 근데 구원받은 다음에는 но уже после получения спасения, 내가 이 교회의 지체라고 생각한다면 если я считаю, что я являюсь членом этой церкви, 주님의 일에 동참하는 건 значит, 당연한 거예요. это естественно, что я соучаствую в Божьем деле. так? 갑시다 그러니까요. И когда говорят, давайте поедем, 어떤 사람은요. есть такие люди, 자기가 가도 되고 안 가는 권리가 있는 줄 알더라고요. он думает так, что он имеет право, да, может поехать, а может не поехать. 그건 누구 권리요? А что это право? 구원 на 안 самом 받은 деле? 사람은 그런 권리 있어요. Это такое право может иметь не спасенный только 구원 받은 человек. 사람은요? Но есть уже спасенные люди, 없어요. нет этого права. 마지막 나팔 소리가 들리면 어떡할 거예요? А если звук последней трубы зазвучит, что будете делать? 마지막 나팔 소리 들려가지고 전부 다 이 주님 вся- 앞에서 да. 모여야 되는데 하늘 공중으로 끌어올려서 Зазвучит звук последней трубы, это когда вся церковь будет восхищена, да, поднимется. 그때도 안 Да? 가시겠어요? Ну и в этот день ты не будешь отсутствовать 물론 там. 물론 구원받으면 자동으로 가지만 Конечно, если человек получил спасение, они автоматически пойдут 마지막 туда. 나팔 소리라고 생각을 하는 게 맞아요. Но будет 마지막. правильно, если будет, что звук последней трубы будет 항상 звучать. 마지막 나팔이라고 То 생각하세요. есть 항상. всегда думайте, что это звук последней трубы для нас. 너희는 내일 일을 자랑하지 말라. Не хвалите завтрашним днем, 오늘 하루 동안에 потому 무슨 일이 что- 날는지 알 수 없는 게 인생입니다. не зная, что сегодня с тобой произойдет. Это такая жизнь наша. 우리는 내가 살아있는 동안에 주님 오신다는 생각을 딱 붙잡고 살아야 돼요. Поэтому нужно 그래야 всегда 깨어서 사는 겁니다. держать в голове вот мысль, да, что сегодня это последний день, вот придет сегодня Господь, тогда будем жить бодрствуя. 자, 그리고 이제 은나팔을 부는 방법도 있어요. А есть 방법. еще способ, как нужно, каким образом нужно было дуть в эти трубы. 상황에 따라서 다르게 То 부릅니다. есть в зависимости от ситуации каждый раз по-разному трубили. 듣는 사람들이 분명하게 식별할 수 있도록 하기 위해서예요. Это для того, чтобы слушающие люди обязательно могли что-то вот различить, вот эти звуки, да? 두 나팔을 불면은 И когда две трубы трубили, 온 회중이 다 то 모여야 есть 돼요. 회막 весь 앞에. народ должен был собраться 모세 앞에 나와야 перед 됩니다. скинией и стоять перед Моисеем. 나팔 하나만 불면 А когда одна труба зазвучит, 족장들만 나오면 되는 Это только 거예요. вот, 쉽게 임원들만 나오면 되는 거예요. тысячи начальники собирались. То есть по-нашему это только служители должны собраться. 그 나팔을 올려서 불 때는요. И когда вот это звучало, трубы затрубили тревогу, 그러면은요 이제 진행을 하는데 동쪽 편의 진영이 먼저 쫙 나와야 и 돼요. тогда вот этот стан, который находился на востоке, сначала он выдвигается. 서쪽이나 да. 남쪽이나 북쪽에서 나오면 안 돼요. Нельзя, чтобы вперед выдвинулись вот эти станы, находившиеся там на западе, 그러면 юге, 다 섞여 버려요. и
севере, да, иначе все смешаются 그 там. 혼란입니다. 혼란. Это будет хаос, беспорядок. 두 полный. 번째로 울려서 불면 Так, во второй раз затрубили тревогу. 남쪽 진영에 있는 사람들이 나와야 Теперь 돼요. уже стан, который находился на юге, они выдвигаются. 여러분 성막을 중심으로 동서남북에 세 지파씩 진을 치잖아요. Мы уже знаем, да, что вот эти 4 стана, вот эти ставили, да, в центре был ковчег, и там вот по этим коленам ставили, по 3 колена было в каждом 동쪽 편에서 стане. 먼저 나왔어요. И поэтому с востока сначала 세 지파가 먼저 나옵니다. снял стан, там было 3 как раз колена. 근데 이제 시계가 진행되는 방향으로 나와야 돼요. И нужно по часовой стрелке вот так таким 그러니까 образом 동쪽이니까 그 다음에는 двигаться. 남쪽에서 나와야 돼요. Есть 남쪽에서. с 남쪽 세 지파. востока, теперь с юга должны уже 3 그 колена 다음에 выдвигаться. 서쪽에서 세 지파가 와야 돼요. Затем с запада 3 колена 마지막으로 снимается. 북쪽에서 세 지파가 И в 나오는 겁니다. конце вот это 3 колена с севера. 순서 다 정해져 То 있어요. есть весь порядок был уже установлен. 자기 때에 자기 Да. 순서 때에 나가야 В 되는 свое 겁니다. время, когда твой порядок, тогда ты выдвигаешься. 그 간단한 규칙을 안 А 지켜버리면 если вот этот простой порядок не соблюдался, 200만이 섞여버려요. тогда 2 миллиона бы смешались бы там, да, людей. 하나님은 그거 원치 А 않아요. это не угодно Богу. 질서 있게 움직여야 됩니다. Нужно было все в порядке двигаться. 그 다음에 7절에 보면은 И в 7 стихе, 회중을 모을 때는 вот когда надо собрать собрание, 나팔을 부는데 울려서 불지 않는다 그랬어요. написано «трубите, но не тревогу». 그 다음에 전쟁을 할 때는요. А когда на войну нужно было 9절에 выдвигаться, 보면 나팔을 울려 불라 그랬어요. в 9 стихе написано, да, что «трубите тревогу трубами». 그래서 가나안 땅에 들어가더라도 И поэтому даже если входят в ханаанскую землю, 반드시 대적과의 싸움이 있다는 것을 미리 보여준 то 겁니다. есть тем самым заранее показывает, да, что вам непременно предстоит там сражаться с врагами. 우리도 천국 시민으로 지금 이 땅에서 살아가요. Вот мы, как граждане Царства Небесного, сейчас живем на этой земле. 우리는 да? 지금 이 땅에서 천국 시민으로 사는 Вот 겁니다. уже на этой земле мы живем как граждане Царства Небесного. да? 하나님의 나라는 여기 있다 저기 있다 하는 것이 아니라 너희 마음 속에 있다 И 그랬잖아요. Царство Божие не тут и не там, оно в сердце вашем. 한번 보세요. 있는가? Вот давайте посмотрите в себе, есть это Царство Божие или нет. 보이는 나라는 아닌데 Хотя это невидимое Царство. 마음 속에 있다는 말이 뭐예요? Что означает в сердце вашем Царство Божие? 하나님의 나라가 마음에 있다. Что Царство Божие в сердце твоем. 나라가 국가가 아니고요. Но здесь царство не имеется в виду какое-то государство. 바실레이아 해가지고 통치를 да? 얘기하는 거. Под 통치. именем Василия это означает правление. 나라가 아니고 царства, 하나님의 да? 통치가 내 마음에 То есть 있으니까 не Царство Божие, а как бы правление Божие в моем сердце. 내가 하나님의 통치를 받는다는 증거가 뭐죠? И что является свидетельством того, что Бог правит мною? 순종. Это послушание мое. 그래서 да? 믿어 순종케 한다 그런 것처럼 Вот так же, как сказал, уверовали и проявили послушание. 구원받은 사람에게는요. Поэтому для спасенного человека, 하나님의 통치 하나님이 말씀으로 통치하시니까 поскольку Бог теперь управляет мною через Слово, 말씀에 순종하고자 하는 본성을 가지고 있는 거예요. то есть 그리스도인이. теперь у христианина есть вот этот инстинкт быть послушаний Слову. 그래서 да? 우리가 Вот 이 эта 땅에 натура. 우리가 이 땅에 살아요. Поэтому, а мы живем на этой земле 근데 еще, 하나님의 통치가 우리 안에 있어요. но Божье правление уже в нас 그 есть. 하나님 말씀을 따라서 대적과 싸우는 И 겁니다. поэтому 영적인 в 전투예요. соответствии с Словом Божьим мы сражаемся с противником, да, идет духовная война. 그다음에 이제 그 10절에 보면은 В 10 стихе 희락의 날에는 в день веселья вашего 또 번제물과 화목제물 위에 나팔 불라 그랬잖아요. трубите трубами при всесожжениях ваших и примерных жертвах. 희락의 날이라는 말은 День веселья. 7 절기 이외에 Помимо вот этих 7 праздников Господних, 우리 에스더서에 보면 부림절 да, 있잖아요. вот в 부림절. книге Есвит, да, там праздник Пурим 자, 그리고 упоминается. 성전을 보수하는 날, 수전절 이런 것들을 И 얘기하는 когда вот 거예요. это ремонтировали храм, это есть праздник обновления еще. Вот это день веселья. 그때도 나팔을 부르라 그 말이에요. И в тот день нужно было трубить трубами. 이때는 누구한테 부는 거예요? А в это время для кого нужно было трубить? 하나님한테 불라 그 말이에요. Перед 하나님한테. Богом нужно было трубить. 그로 말미암아 너희 하나님이 너희를 기억하리라. И это будет напоминанием о вас пред Богом вашим. 하나님, 우리가 지금 이런 일을 하고 있습니다.
있습니다. Господь, мы сейчас вот это делаем. 아뢰는 거예요. 나팔을 То 부는 есть 거예요. докладываем через эти 그러니까 звуки 하나님 이거 трубы. 봐주세요, 도와주세요 Да? 그 말이에요. Это означает, Господь, усмотри это, помоги нам. 그다음에 번제 제물, 화목 제물 위에도 나팔 불라 그랬죠. Написано, трубите трубами при всесожжениях ваших и при мирных жертвах. 번제물은 헌신을 얘기하는 겁니다. 예수님의 Всесожжение 헌신. здесь показывает как раз посвящение Иисуса Христа. 화목 제물을 통해서 우리는 하나님과 화평한 관계 되잖아요. И через мирную жертву, да, мы примирились с Богом. 그래서 내가 하나님께 헌신하고 하나님과 화평한 관계가 되었습니다라는 것을 제물을 드림으로써 드러내는 거예요. То есть, принося жертву, я показываю, да, что я уже стал жертвой для тебя, да, и я примирился с тобою. 자, 복잡합니다. Немножко сложно. 제가 한마디로 얘기할게요. Одним словом, если сказать, 나팔을 부는 때와 방식이 정해져 있다. что есть специальный порядок, это день, когда нужно было трубить трубы, да, и каким образом нужно было трубить. 구체적으로 어떻게 할 것인가 То есть 알면 конкретно, 좋지만은 기억 안 하셔도 괜찮아요. конечно, хорошо было бы знать, да, как это делать, но можно и не знать. 정리해 봅시다. Давайте сделаем вывод. 나팔 소리는 Звук трубы 이스라엘을 통치하시는 하나님의 음성이었어요. это был как раз голос Божий, да, этим голосом он управлял израильским народом. 결국 하나님께서는 И в итоге Бог 말씀을 통해서 через слово свое 그리고 구체적인 방법을 통해서 이스라엘 백성들을 인도하신 거예요. 이 구체적인 через 방법을 통해서 конкретные способы, методы он вел израильский народ. 우리를 천국으로 인도할 때도 И поэтому, когда он ведет нас в Царство Небесное, 성령의 인도와 там есть водительство Духа Святого, 하나님의 말씀을 да, 통해서 и через Слово Божие, 그리고 교회를 통해서 и через Церковь. 교회를 통해서라고 딱 정확하게 질서를 정해 놓은 거예요. Четко Бог определил порядок, что именно через Церковь мы идем. 그래서 교회 중심의 삶이어야 되는 겁니다. Поэтому наша жизнь в центре, центральное место должна занимать 그다음에 Церковь. 제사장들은 백성들이 소리를 잘 분별할 수 있도록 나팔을 불어야 됐죠. И еще вот эти священники должны были хорошо уметь трубить трубы, чтобы народ мог различить эти звуки. 그래서 말씀을 전하는 사람은 Поэтому проповедующий слово, 말씀을 옳게 분별해야 돼. 옳게. он должен четко различать слово, 올바르게 правильно, 분별을 해서 правильно преподавать, 단순하고 알기 쉽게 전달을 해야 очень 됩니다. просто, понятным языком должен доносить. 이렇게 말씀드리면서 제가 자책해요. Вы знаете, когда я говорю так, да, я сам себя как бы ругаю. 단순하고 나는 쉽게 전하는가라는 질문이 뒤따라 Тогда 오잖아요. тут же возникает вопрос, а я-то просто, да, хорошо ли доношу Слово Божие? 저희 집사람 늘 설교 듣고 저한테 하는 말이 있어요. Потому что моя супруга после проповеди иногда говорит мне, 아, 좀 쉽게 얘기하지. ты мог бы, наверное, просто попроще 왜 говорить. 그렇게 어렵게 Что ж 말하냐고. так сложно ты доносишь? 성경에 그렇게 쉽게 얘기한 걸 왜 그렇게 당신은 어렵게 말하느냐고 Если 그래요. в Библии так просто написано, что ж ты так усложняешь, говоришь? 할 말 없습니다. Ну, мне нечего ответить на это. 아, 노력해야 Я 되겠네. думаю, ладно, буду стараться. 근데 사람마다 말하는 방식이 조금 다르니까 그게 안 쉽더라고요. Ну, у каждого человека своя, в общем, тональность, свой стиль речи, поэтому нелегко менять. 근데 설교는 사실 단순하고 쉬운 게 좋은 거예요. Фактически, 잘하는 거예요. конечно, 잘하는 거. хорошая проповедь, когда простыми, доступными словами говоришь. 학문적으로, А когда научно, где-то 철학적으로, там, философски, там, 문학적으로 литературно 아주 выражаешь. 교양 있고 Да, 세련돼 очень 보이잖아요. воспитан, такой тонкий, так все это выглядит, все, да? 예수님은 그렇게 설교 안 하셨네요. А ведь Иисус так не проповедовал, 제자들도 그렇게 설교 안 и 했네요. ученики так не проповедовали. 단순한 사실을 얘기했어요. Они говорили о 쉽게 простых 쉽게. фактах, очень легко. 그래서 Поэтому 우리 이제 목사님들께도 가능하면 좀 단순하고 쉽게 поэтому- 설교해야 된다고 제가 말을 하면서 제 스스로도 잘 못합니다. 사실은. Да, я сам перед пастором говорил, что надо говорить просто, доступно, а сам немножко обличаю себя при этом. 자, 이스라엘 백성들은 А вот израильский народ, 항상 귀를 기울이고 있어야 они 됩니다. должны были всегда преклонить ухо, да, быть внимательны, начеку должны были 왜 быть, 소리를 да? 놓치면 안 Потому что 되니까요. нельзя, не должны были упустить звуки, 왜 какие трубы. 소리를 놓치면 Потому что если упустят звук, 불순종 да, это 하게 все 됩니다. непослушание ты 그다음에 проявляешь. 소리를 놓치면 어떤 손해가 와요? А затем, что ты теряешь, когда упускаешь звук? 상급을 잃어버려요. Награду потеряешь. Так ведь? 받을 수 있는 상을 놓쳐버리는 Ты 거예요. потеряешь награду, которую должен был 아, получить. 보세요. 주님이 Смотрите. 동쪽 진영부터 진행해라, 행진해라 Вот 그랬어요. Господь сказал, что сейчас снимается стан с востока. 그러니까 하나님 말씀에 귀를 기울였으면
Да? 동쪽에 있는 사람이 먼저 나가면 그걸로 상이에요. И поэтому, если ты внимательно слушал, если восточный стан сначала снимается, отправляется, это все превращается в награду. 아주 Да? 단순하잖아요. Очень же просто. 소자에게 물 하나 주는 것도 Да? 주님이 상 안 잊는다 Если 그랬으니까 сказали, что кто подаст одну чашу холодной воды одному из малых сил, не потеряет награды 상 своей. 받는 좋은 방법이 뭐예요? Поэтому лучший способ получить награду какой? 여름에 Летом. 저 입구에 있다가 Вот находитесь на входе, 뭐 물 정수기 앞에 있다가 если, допустим, перед фильтром там 뭐 находитесь, 형제님들 да, 막 땀 흘리고 кулером. 오면은 아이고 이거 물 한 Когда 잔 드세요 кто-то 덥지요. потный заходит, брат или сестра, говорит, вот вам чашку холодной воды. 상 Там 엄청나게 받을 걸요. 아마. столько наград вы потом получите на 방법이 небесах. 수도 없이 많아요. Да, очень много- 방법이 수도 없이 많아요. Огромное количество способов, как получить награду. 상반 우리는 사실은요. Ведь мы фактически, 상만 받도록 다 우리 삶이 이루어져 있어요. 구원받은 вообще, у 사람은. спасенного человека вся жизнь направлена на то, чтобы получить спокойно потом награды. 제가 기억이 잘 안 나는데 Правда, я его не так помню. 헨젤과 그레텔인가요? 뭐 그 동화 속에 Вот из сказки, да, какого-то там. 과자로 만들어진 집에 아이들이 Да? 들어갔어요. Вот 과자로 детишки, 만들어진 да, 집에. вошли в этот пряничный дом, пряничный. 어때요? 얼마나 Да? 기분 좋겠어요. Как им было хорошо, там настроение 여기는 초콜릿도 такое. 있고 Тут 저쪽에는 뭐 шоколадка, тут 깜페트가 있고 конфета. 막 오만 것이 다 있으니까 그냥 이것도 Всякие 주고 сладости. И 이것도 вот 먹고 это 저것도 съем, 먹고. и это можно скушать там. 우리의 삶이 그렇다 그 Вот 말이에요. наша жизнь такая, 구원받은 понимаете? 사람의 삶이 그렇습니다. У 삶이 спасенного человека сама жизнь такая. 모든 말과 행동이 다 Да. 상을 받을 수 있는 Потому что 것들이에요. все слова, все поступки, они будут способствовать тому, что ты в итоге можешь получить награду также. 이거 놀라운 거 아니에요? Разве это не удивительно просто? 사실은 그렇게 돼 있어요. Фактически действительно так и будет. 자, 그래서 귀를 기울여야 된다. Итак, преклонить нужно ухо, 오직 혼란을 피하고 чтобы нужно избежать всякий хаос. 신속히 나팔 소리를 따라서 묵묵히 Да? 움직여야 И 됩니다. даже быстро услышать этот звук трубы, и тут же нужно молча двигаться, 세상에는 молча. 수많은 со리가 있어요. Хотя в этом мире столько мы шума видим, 소음이 너무 слышим, да? 많아요. И вот так шумно, столько звуков в этом мире. 어지러운 세상에 Вот 살면서도 мы живем в таком беспорядочном мире, мире 하늘의 소리에 хаоса. 귀를 기울여야 Но 됩니다, тем не 여러분. менее мы должны услышать, преклонить ухо так, чтобы слышать звук с неба, с небес. 이것이 나팔 소리가 우리에게 들려주는 교훈이에요. Вот такой урок мы должны извлечь, да, вот этих звуков трубы. 항상 깨어서 Вот всегда 주님의 бодрствовать. 말씀을 온전히 이해하고 순종하는 То 것. есть, когда ты начинаешь в совершенстве понимать Слово Божие, проявляешь послушание. 그리고 그 말씀을 이웃에게 전할 수 있어야 되는 것. И нужно еще уметь донести это Слово ближним. 그리고 이 나팔 소리는요, 하나님이 하신 약속을 우리에게 생각나게 하는 И 거예요. вот эти звуки трубы, они напоминают нам о завете Божьем. 하나님이 당신의 백성을 기억하시고 구원하신다는 사실입니다. Это факт, что Бог помнит, да, свой Божий народ и спасает. 10절 한번 읽어봅시다. 우리 Давайте 10절. 10 стих еще раз прочитаем. «И в день веселья вашего, и праздники ваши, и новомесячья ваши, трубите трубами при сосожжениях ваших и при мирных жертвах ваших, и это будет напоминанием о вас пред Богом вашим. Я Господь, Бог ваш». 자, 너희를 기억하고 구원하리라 그랬잖아요. Ну, правда, на русском нет это слово «спасет вас», да? И это будет напоминанием о вас пред Богом вашим. 예, 마음속에 깊이 간직하고 То есть Бог будет глубоко сердце хранить, да? 어떤 경우든지 И в 도움을 주신다는 И в 얘기입니다. любом случае всегда придет на помощь. 자, 그래서 우리도 하나님의 말씀을 그렇게 기억해야 됩니다. Поэтому вот так мы тоже должны помнить, да, запоминать Слово Божие. 여호수아 성경 1장 Давайте откроем 8절입니다. книгу Иисуса Навина, 1장 8절. 1 глава, 8 стих. Иисус Навин, 1 глава, 8 стих. Страница 230. Нашли 1 глава, 8 стих, Иисус Навин. «Да не отходит эта книга закона от уст твоих, но поучайся в ней день и ночь, дабы в точности исполнять все, что в ней написано. Тогда ты будешь успешен в путях твоих и будешь поступать благоразумно». 형통한 길을 걷고 싶습니까? Мы хотим быть успешны в путях своих. 주님이 아주 단순하게 И 말씀했어요. Господь Бог тут очень просто говорит 이 тогда. 율법책을 내 입에서 Да. 떠나게 말며 Да не отходит эта книга закона от уст твоих, 하나님 말씀을 입에서 떠나게 하지 말라. чтобы Слово Божие не отходило из уст наших. 주야로 그것을 Но 묵상하라. поучайся, то есть размышляй, 그 다음에 да, 어떻게 하라고요? день и ночь над ним. 그 가운데 기록한 대로 다 지켜서 행하라. И 그예요. дальше
что очень важно, дабы в точности исполнять все, что в ней написано. 말씀을 읽고 그것이 행하는 데까지 가야지 성경 읽기입니다. То есть пока, когда мы читаем, да, и доходим до дел, это и будет означать, что мы прочитали правильно книгу, 자, Библию. 이제 11절부터 28절까지는 А вот с 11 стиха по 28 읽지 않겠습니다. мы не будем читать. 가나안을 향해서 이제 출발을 해요. Теперь уже отправляются эти станы в сторону ханаанской 자, земли. 그런데 너. 몇 가지 조금만 생각해 Но 봅시다. давайте остановимся на нескольких только моментах. 신의 광야를 떠나서 이제 가나안을 향해서 가는데 Вот они, значит, вышли из Синайской пустыни, отправляются в сторону Ханаана. 백성들은 구름 기둥 아래에서 무엇을 따라갑니까? А вот когда народ, да, находится под этим огненным, то есть облачным столпом, среди чего они там находятся? 언약궤. То есть среди них есть 즉 вот этот 다른 말로 ковчег, 하면 ковчег завета. 모든 행진 진영이 모든 이스라엘이 행진을 하는데 제일 앞서서 뭐가 있어요? 언약궤가 있어요. То есть смотрите, другими словами, вот когда весь израильский народ сейчас движется, и сам впереди что есть? Ковчег завета. 33절 읽어보세요. Прочитаем 33절. 33 стих. «И отправились они от горы Господней на 3 дня пути, и ковчег завета Господнего шел пред ними 3 дня пути, чтобы усмотреть им место, где остановиться». 언약궤의 뒤를 따라서 이동했잖아요. И так отправились вслед за этим ковчегом завета. 자, 언약궤 안에는 율법이 10계명이 들어 있죠. А внутри этого ковчега находится как раз 10 заповедей. 다른 말로 하면 Другими словами, 하나님의 말씀이에요. это Слово Божье. 그러니까 우리가 가나안을 갈 И 때에 поэтому, когда мы движемся тоже в 우리가 сторону 천성까지 갈 때에 Ханаана, то есть пока не дойдем до 뭐가 제일 небесного 앞서서 가야 되는 거예요? града, что должно впереди всех 하나님의 идти? 말씀이에요. Это Слово Божие должно впереди всех идти. 제일 앞쪽에 누가 있다고요? Потому что это означает, что впереди всех кто находится? 목사 아니고 Не пастор. 하나님의 말씀이에요. Слово Божие находится впереди всех. 주의 말씀은 내 발의 등이요 내 길의 빛이니이다 Слово, то есть 그랬거든요. светильник ноге моей и свет стезе моей 우리 сказано. 주일에 말씀 암송하잖아요. Вот в воскресенье вы заучиваете наизусть стихи. 이거를 정말로 성실하게 한번 Вот 해보세요. попробуйте действительно очень добросовестно к этому относиться. 그러면 뭘 경험하게 И 될까요? тогда что вы испытаете? 내가 읽고 암송하고 묵상한 대로 Вот 내 как 삶을 주님이 인도해 가는 것을 반드시 경험하게 될 Когда 겁니다. я прочитал, да размышлял, и вот это заучил наизусть, и Господь Бог точно поведет меня в этой жизни. 그걸 경험해야 돼요. Нужно вот это испытать, пережить в своей 하나님의 жизни. 말씀이 나를 끌고 간다는 걸 경험해야 돼요. Нужно испытать да, в своей жизни, что действительно Слово Божие ведет меня в этой жизни. 실제로 그렇습니다. Это действительно так, на практике. 너희는 여호와의 선하심을 맛보아 알지어다. Вы вкусите благость Господа. 또 경험해야 돼요. Мы должны это вкусить, 여기서 испытать. 백날 그저 А то 글자로 что? 막 외워봤자 무슨 소용이 있어요? 100 раз будем вот это просто читать, и все, какой толк тогда? 주일 아침에만 그거 외우고 Да. 나서 덮어놔버리면 다음 주에 잘 생각 안 나잖아요. Если вы 다음 учили 주일에. в воскресенье, да, закрыли все это, в следующее воскресенье все подзабыли 자, опять. 이번 주 말씀은 뭐다 그랬어요. Вот сказали, что на эту неделю вот такой-то стих. 눈 뜨면 뭐 해야 돼요? И поэтому утром открыли глаза, что делаем? 이번 주 말씀 암송해봐야지요. Попробовать выучить вот это стих, 묵상해봐야지요. да, и поразмышлять над 뭐 этим 성경도 стихом. 읽어야 되지만 일단은 Да? 이번 주 Конечно, 말씀 암송하고 묵상해보고 Библию-то тоже надо 오늘은 читать. 그 말씀을 따라서 어떻게 살 것인지 생각도 좀 해보고 Вот почитать вот этот стих на эту неделю, подумать, поразмышлять, как я буду жить по 적어도 этому 오늘은 그 слову. 말씀을 따라서 한 가지는 실천하자. Хотя бы, по крайней мере, вот этот стих, вот эти слова из этого стиха я попробую это исполнить на деле. Да? 오늘 하루가 가기 전까지 딱 한 가지는 실천하자. Вот пока не пройдет сегодня этот день, попробую я этот стих 그거 притворить 해요, в жизни. И я это делаю. 그렇게 살아요, 그렇게. Вот таким образом мы живем. 그러다가 보면은 И потом мы видим, 이제 말씀 암송하는 게 굉장히 신나져요. тебе будет очень интересно заучивать стихи 그리고 потом, да? 놀랍게도 이게 이 말씀이 나를 지금 끌고 가는구나 내 삶을 И ты 느끼죠. 왜 못 замечаешь, 느낍니까? удивляешься, что это слово, да, вот оно ведет меня в этой жизни, ты это чувствуешь. 틀림없습니다. Точно. 자, 그래서 그 언약궤가 앞섰다. Итак, впереди шел ковчег завета. 자, 이 언약궤가 앞섰다는 말이 또 한 가지 중요한 의미가 있어요. Так что есть еще один глубокий смысл в этой фразе, да, что шел впереди ковчег завета. 이스라엘의 통치자가 누구예요? Кто 지도자가 является 누구예요? правителем, да, или вождем израильского народа?
Кто правил израильским народом? 모세입니까? Моисей? 아론입니까? Арон? 아니요. Нет. 언약궤가 없었잖아요. Вот впереди же шел ковчег завета. 언약궤는요. А ковчег это, 하나님의 임재가 있어요. это символизирует присутствие Бога. 하나님이 да? 함께 하신다는 눈에 보이는 표시였던 Это 거예요. знак, видимый знак того, что Бог вместе с 지금 ними. 200만이 넘는 사람들을 모세가 인도해 가고 있지만은 Хоть и Моисей сейчас ведет этот многочисленный народ израильский, да, там 2 миллиона больше было. 진짜 통치자는 바로 하나님이라는 얘기를 하고 있는 Но на 겁니다. самом деле говорится о том, что настоящим как раз правителем, кто управляет всем, это Бог. 여러분 세상에 작지만 지혜로운 것이 네 가지가 있다고 그러면서 Он говорит, что хоть и минимум 4 мудрости есть на этой земле, 잠언 30장에 в 보면은 притчах 30 главе, да, 메뚜기 얘기를 하는데 вот когда речь идет о саранче, да, 이렇게 돼 있어요. вот там как написано. 임군이 없으되 다 때를 지어서 У 나아간다. саранчи нет царя, но уступает вся она стройно, да? 하나님이 그런 동물을 만들어 놨어요. Это Бог так сотворил вот это насекомое саранчу. 아니, Смотри, 동물 무리마다 вот, 대장이 있는데 вот каждой стае, да, любого живого существа есть свой вожак, лидер. 메뚜기 Да? 때는 대장이 없는 Да? 거예요. А вот эти саранчи нет своего царя. 그런데 전부 다 Да. 때를 지어서 함께 한 방향으로 Но 나가잖아요. они все четко направляются в виде стаи, вот это стройно направляются. 누구 얘기입니까? 지금 메뚜기 얘기하고 싶으신 거예요? Вот на самом 하나님이 деле Бог этим хотел сказать о саранче или о ком хочет сказать? 메뚜기 얘기하고 싶은 게 아니라 Не о самой саранче Бог 하나님의 хочет. 백성 우리 얘기하고 싶은 거예요. Бог 우리 хочет сказать о своем народе, о нас. 교회에 Да. 목사도 있고 전도사도 있고 다 있지만은 В церкви есть всякие должности, и пастор, проповедник, там диакон и так далее. 눈에 보이지 Но- 않는 하나님이 우리하고 함께 Но 계셔요. вместе с нами есть невидимый Бог сам. 임금이 없는 것처럼 보이는 И 거예요. кажется, что нет царя, как у этих саранчей. 주님께서 Поэтому Господь 우리를 같은 방향으로 쭉 이끌어 вот в 가시는 одном 거예요. направлении ведет нас 이거 стройно. 메뚜기 얘기 아니고 우리 Поэтому 얘기입니다. речь идет не о саранче, а о нас. 메뚜기 얘기 실컷 해봤자 별로 Да. 소용없어요. Сколько угодно можете тут рассказывать о саранче без 그래서 눈에 толку. 보이는 임금은 없지만 Нет этого видимого царя у них, 눈에 보이지 않는 통치자가 계신다. но есть невидимый как раз вот этот правитель. 하나님이십니다. Это сам Бог. 그 하나님께서 Управитель, поэтому сам Бог 말씀을 통해서 우리를 이끌어 가시는 через 거예요. Слово Свое 방향은 정해졌어요. ведет нас, а направление уже точно 우리 известно. 아무 방향으로 가는 거 Это не 아니에요. значит, что в любом направлении мы движемся. 천성을 향해서 가는데 Движемся в сторону небесного 복음이 града. 전해지는 쪽으로 우리는 서야 되는 거예요. То есть, 항상 и мы всегда должны стоять там, где идет благовествование. 물이 동할 Да? 때가 있어요. 실로암 물이 동할 때가 있잖아요. Вот было время, когда да, там купание Силам, там 그럼 вода там 그때 приходила 들어가면 병이 낫잖아요. движение, и больные, когда там окунались в купание, да они исцелялись. 우리 몇 사람 안 되는데 Вот нас не так много, 여기 빼제르 교회 가운데 물이 동하는 데가 있어요. поэтому в Петербурге есть место, где вода тоже приходит в движение. 말씀이 역사하는 데가 Это 있어요. 성령이 место, 역사하는 데가 где 있어요. есть действие Слова, действие Святого Духа. 어딜까요? И где это, что это за место? 복음 전하는 형제 자매가 있어요. И что это где есть братья и сестры, которые проповедуют Слово, 그쪽으로 얼른 доносят. 가서 붙는 게 지혜예요. И 얼른 поэтому 가서. мудрость заключается в том, если ты поспешишь туда и прилепляешься к этому 왜? месту. 거기서 Почему? Потому что там 영혼이 나을 사람이 생기거든요. возникают люди, которые исцеляется душа у кого-то. 우리 То есть 아무 쪽으나 가서 붙는 거 아니에요. получает спасение. То есть поэтому мы не должны в 교회 любом- 가가지고 나는 아무개하고 친해. 그러고 뭐 친한 사람 옆에 맨날 앉아 있고 밥도 그 사람하고만 먹고. Поэтому мы не прилепляемся к любому человеку в церкви. Да? Это бывает так, ты приходишь в церковь, есть знакомый брат или сестра, который нравится, ты с ними садишься, обедаешь, общаешься только. 뭐 그거 나쁘지 않은데 Ну, конечно, это неплохо. 진짜 방향은 어디여야 А 돼요? вот истинное направление где должно быть? 딱 뭐, 지금 누가 지금 전도하고 있지? Так, кто наша церковь сейчас хорошо 가가지고요. благовествует, подойду к 그쪽으로 нему 빨리 가서 붙는 거예요. и 빨리. быстро прикрепляюсь к нему. 같이 기도하고 Вместе буду молиться 그 с 복음 ним. 전하는데 내가 Да? 조금 도울 일 없습니까? 뭐 좀 Да? 시켜주세요. И 뭘 предлагаю 어떻게 할까요, помощь. 제가? Какая помощь от меня потребуется? 그쪽으로 이렇게 да? 하나로 뭉쳐야지 Мы 그 должны 사람이 быть в одной связке с этим человеком. 구원의 역사를 보게 И 되는 тогда 거예요. мы
увидим, что действительно кто-то получает спасение. 실로암 연못이 동할 때에 И вот когда вода приходит в движение, это купание 역사가 силам, 있었던 것처럼 вот так же было, как действие 그리스도인은 исцеления. 좀 눈이 밝아야 돼. 눈이. Поэтому христиане должны иметь хорошее 지금 зрение, да? 어디서 지금 물이 Да? 동하고 있지? Где там идет, вода приходит в движение, 전도 집회하면은요. и когда идет библейский семинар, 물이 아주 크게 동하는 거예요. 크게. нужно, чтобы вода сильно приходила в 하계 수양회 движение. 때는요. А тем более на летней 물이 제일 크게 конференции, 동하고 это 있어요. место, где больше, в большом количестве вода приходит в движение. 당연히 그쪽으로 가야죠. Естественно, нужно быть на этом месте. 우리는 방향 없이 사는 거 아닙니다. Поэтому это не значит, что мы 그렇게 삶의 방향을 정하고 살아갈 때에 신앙의 성장이 있는 거예요. И когда 주님의 역사를 경험하는 거예요, ты 실제로. четко определяешь направление своей жизни, вот тогда действительно и вера растет, испытываешь на себе действие Бога. 자, 그래서 철새가 이동을 할 때도요. Вот когда перелетные птицы, да, они летят, 지혜롭게 나갑니다. они очень мудро ведь действуют. 바람의 저항을 Да. 적게 하기 위해서 이렇게 삼각 편대를 이루잖아요. Вот смотрите, в зависимости от потока вот этого ветра, да, они вот этот клин создают такой. 앞에 가는 애가 треугольный. 지치면 И если вожак, да, он устает, 뒤로 가잖아요. то есть он переходит на 그리고 заднее 다른 새가 место, 앞쪽에 딱 и 쓰잖아요. другая птица занимает его место. 이렇게 함께 하는 Место, 거예요. вот что 함께. означает, что они находятся вместе, действуют сообща. 복음을 위해서 협력한다는 게 그런 거예요. Вот когда мы говорим, что мы, когда вместе действуем сообща для благовестия, это то же 뭐- самое. 딱히 도와줄 일 없어요. 그러면은요. Когда, может быть, чем-то помочь вам, 그럼 어떻게 해야 돼요? и тогда что нужно делать? 세 사람 뒤로 가서 딱 앉으세요. Да, вот в таком плане. Вот садитесь просто позади, но от человека, если никто его там не опекает, 그 사람 뒤통수 보면서 и глядя в затылок его, 하나님 도와주세요. хотя бы молитесь, Господи, помоги 이분 ему. 꼭 구원받도록 Да, чтобы 도와주세요. он получил спасение, помоги, 뭘 안 пожалуйста. 도와줘도 돼요. 기도로 도우면 되지 뭐. Поэтому не обязательно конкретно чем-то помочь, можете молитвой помочь. 그 사람 뒤로 가가지고 뒤통수 보면서 기도해요. Садитесь поза ним, глядя в затылок, молитесь. 말씀 하나하나 상담하고 말씀 들을 때 떨리는 마음으로 저 사람이 어떤가 보고 И смотрите, когда он проходит через собеседование, там, вы тоже с волнительным сердцем наблюдайте за ним. 자, 그다음에 Затем, 언약궤가 앞서고 동편 진영에 있는 사람이 가는데 вот смотрите, значит, движется впереди ковчег завета, за ним движутся люди с восточного стана, 동쪽의 двигаются. 대표가 유다 지파거든요. А 유다 вот как 지파. раз это представители колена Иудеи, да, они составляли стан восточный. 동쪽은 해 뜨는 쪽이에요. А на востоке обычно солнце всходит. 시편 18편에 예수님을 해하고 В 비교를 했거든요. 118 псалме Иисуса сравнивает с солнцем, со светилом. 예수님은 Поэтому Господь Иисус, 해 뜨는 곳에서 오셔요. 재림할 때에. когда будет второе пришествие, Он придет как раз с востока, где солнце всходит. 에스겔 성경 43장 4절에 В 보면은 44 главе книги Иезекииля, в 4 стихе, 천년 왕국 때 성전이 세워지는데 вот во время тысячелетнего царства будет установлен храм, 주님이 동쪽 문을 통해서 들어온다고 и 되어 있어요. Господь войдет через восточные ворота, сказано. 그 말이 무슨 Что 말이겠어요? это означает? 동쪽에 유다 지파가 있다 그 말이 무슨 И что 말이에요? означает, что на восточный стан составляли колено Иуды, 유다 지파를 통해서 что 메시아가 через 온다는 колено 얘기예요. Иуды приходит к нам Мессия. 자, 그리고 Да. 마지막에 И 이제 последнее, 북쪽 진영인데 теперь последним будет как раз вот этот северный стан. 25절에 보면은 В 25 стихе 이 군대는 모든 진의 후진이다 그랬거든요. 뒤따라가는 거예요. написано последним из всех стана поднято было знамя. То есть вот этот северный стан, он сам позади шел. 사람들이 신앙생활을 할 때에 Когда люди живут христианской 내가 жизнью, 앞서가고 싶고 내가 슬루지 젤리 하고 싶고 내가 어떤 일도 맡고 싶고 막 그러잖아요. вот говорят, я хочу быть служителем, я хочу быть вожаком, лидером, вот хочу это, то делать как служитель. 보통 그래요. Но обычно так 왜? говорят. 신앙생활도 욕심내야 돼요. Потому что тоже это неплохо, нужно проявлять жадность в своей 근데 духовной 신앙생활은 жизни. 그것만 있는 게 Но 아니에요. духовная жизнь состоит не только из этого. 리더가 되는 것이 가장 좋은 것이라고 말할 수는 없어요. Мы не можем сказать, что стать лидером это самое лучшее. 왜? 사람마다 믿음의 분량이 다르기 때문에. Потому что у каждого человека свой уровень веры, свой, 근데 поэтому. 여기 북편 진영에 속한 세 지파는 А вот три колена, да, которые относились к северному стану, 모든 진의 제일 뒤편이다 그랬잖아요. написано, что они последними из всех станов шли.
이 사람들이 하는 일들은 별로 알려져 있지 않아요. И вроде бы ничего не написано про них, что они там делали. 뒤쪽을 경계합니다. То есть они что делали? Они шли позади, заботились, да, вот о 낙오자가 тех, 있는가 살펴서 그 사람 붙들고 а 갑니다. все, кто шел впереди, да, они смотрели, может быть, кто-то отстал, подхватывали его. 수많은 사람이 Да. 가니까 물건 떨어뜨리고 갈 거 아니에요. Огромное 또 количество 잊어버리고 людей. 가고. Кто-то там терял свои 그거 вещи. 다 주워가지고 да. 다 주인 Да. 찾아주고 하는 것도 제일 마지막 가는 사람들이 다 하는 И 거예요. вот последние всех станок, они как раз поднимали там вот эти потерянные вещи, возвращали. Вот этим они занимались. 숨은 봉사자. И поэтому как бы скрытые служители, да? 눈에 보이지 않아요, 이 Они 사람들은. невидимые вообще-то. 눈에 보이지 Да. 않는데 Они невидимы, но 가나안까지 가는 동안에 пока они дошли до ханаанской земли, 묵묵히 자기 일을 하는 거예요, 뒤에서. молча делали свое дело. 이런 사람이 И 많을수록 чем больше будет таких людей, 교회 안에서 주님의 역사가 더 형통해지는 все 거예요. более успешны будут дела Господни в церкви. 바리새인 특징이 뭐죠? Особенность фарисеев в чем 다른 사람 заключалась? 눈에 드러나고 싶어요. Они хотели всегда показаться перед другими людьми, да? 우리가 신앙생활하면서 교회가 목사님이 좀 알아줬으면 И 좋겠어요. бывает так, что мы живем в духовной жизни, и хочется, ну, чтобы пастор признал мои какие-то заслуги, дела мои. 그거 Да? 육신적인 Но 것이고요. это все плотское помышление. 묵묵히 알아주거나 말거나 Вот молча, тебе признают, не признают, ты делаешь 내 свое 편에 дело, 살 일을 да? 하는 거예요. Ты делаешь свое дело молча. 자, 예를 들면 Например, 하계 수양에 갔는데 вот приехали на летнюю 뭐 конференцию, 커피 브레이크 하느라고 막 그쪽 뭐 이렇게 там 잘 테이블 кофе-брейк, 보니까는 там 막 людей 커피도 полно, 떨어져 있고 설탕도 столы 떨어져 있고 загрязнились, кофе там пролито, там 사람들이 куски 맛있게 먹고 сахара, 교제는 하는데 그거 내버려 да? 두잖아요. Люди с аппетитом пьют чай там, или кофе, там общаются, но все это остается все в таком же 눈에 보이네요. виде. да. Ты видишь это, что там 조용히 беспорядок, 걸레 가지고 가서 молча возьмешь 치우고 닦고 тряпочку, вытер там. 카타부터 Да? 얘기할 필요 없어요. Не 그냥 하는 надо 거예요. обязательно тебе это говорить, ты 이것이 이제 идешь. 북쪽 진영 뒤쪽에 있는 Вот что 사람, как раз делают 눈에 드러나지 않는 헌신하는 사람들이 있다 그 северный 말이에요. стан, последний из станов, молча, посвященно служили. 즉 Вот, 교회 안에는 то есть в церкви 불필요한 사람은 아무도 없어요. нет ни одного ненужного человека. 구원받지 않은 사람도 다 필요해요. И не спасенные, они тоже ведь нужны. 필요한 사람들로 구성되어 있습니다. 교회는. То есть церковь состоит из нужных людей 그리고 всех. 달란트와 은사가 각각 다르기 때문에 И поскольку у всех таланты и дары разные, 하나님이 알맞은 곳에 두고 쓰시는 но 거예요. Бог каждому дает столько, сколько нужно, 근데 использовать. 우리가 봉사할 때는 Но когда мы служим, 묵묵히 봉사하는 게 제일 좋아요. самое 조용히. лучшее это тихо, молча это делать. 그 누가 했는지 몰라도 괜찮잖아요. Ведь не обязательно, чтобы кто-то знал, что я это 알아주지 делаю. 않아도 Да? 문제 될 것 없잖아요. Не признают, тоже не 우리 проблема. 하나님 앞에서 하는데 Я же перед Богом делаю. 하나님 앞에서 하는데 네? 뭐죠? 하나님이 다 아시면 됐지. Главное, что Бог знает, и все. 다른 사람 몰라도 아무 문제 되지 않는 Проблем 거. не будет, что если кто-то не видит, что я делаю. 그래서 묵묵히 하는 이 사람들이 있었기 때문에 안전하게 И 진행했던 поэтому 겁니다. благодаря этим людям, которые молча все это делали, они могли безопасности идти дальше. 그리고 Затем, 언약궤가 앞서서 행진하는 거 있잖아요. вот когда написано, что вот ковчег шел впереди всех станов, 이것이 모든 회중이 가나안으로 인도되는 유일한 방법이었습니다. это был единственный способ, чтобы вот эти все добрались до ханаанской земли. 다른 방법 없어요. Другого способа не было. 유일하게 언약궤를 따라가는 거예요. единственный 말씀을 따라서 인도되는 способ 것이 아주 하나님의 유일한 방식입니다. Следовать за этим ковчегом, то есть единственный способ – это следовать со Словом Божьим. 자, 그래서 이스라엘 진영에서 벌어진 모든 행동은 И поэтому все, что происходило среди израильских станов, 나팔 소리의 결과였던 겁니다. это зависело от этих звуков трубы. 나팔 소리가 이스라엘 진영 전체를 지배하는 거예요. То есть этот звук трубы, да, она управляла вот всем вот этим движением станов. 이것이 하나님의 음성이고 하나님의 А это 말씀이었던 на 겁니다. самом деле 오늘날로 как раз на 치면은. сегодняшний день это голос или звук Господа Бога. 자, 어때요? 이거 어려운 일입니까? Ну как это сложно вообще? 아주 Да? 단순해요. Это нужно было проделать. Очень просто 그리고 было, да? 매우 실질적이에요. Соблюдать это очень практически было как раз. 내가 좋아하거나 Вот 싫어하거나 нравится мне или не 내가 нравится, 동의하거나 동의하지 согласен 않거나 я или нет, 이해하거나 이해하지 понятно 않거나 мне или непонятно, 내 견해가 어떻든 당신의 Да. 견해가 어떻든 какое бы ни было мое 우리 мнение, 견해가 무엇이든 да, 간에 твое мнение или все наше мнение, 결국 하나님 앞에서는 무슨 문제예요? в итоге перед Богом что является проблемой? 오직 순종의 문제일 뿐이에요. Только
связан с послушанием. 오직 그 나팔 소리 하나님 말씀에 순종하는 문제일 뿐입니다. Насколько я буду 신앙생활은. правильно слушать вот это голос трубы. То есть в нашей духовной жизни самое важное быть послушным Слову Божьему. 다른 문제는 없습니다. Других проблем не может 이 быть. 모든 И 것들이 все это, 왜 이스라엘 얘기를 왜 기록했냐 그 вот 말이에요. почему тут написано об израильском народе так. 이건 하나의 Да. 모형입니다. Но мы знаем, что это один из примеров, прообразов. 우리를 да? 위해서 기록해 둔 거예요. И все 우리를 это 위해서. написано в назидание нам. 무엇이든지 전에 기록한 바는 우리의 교훈을 위해서 Потому 기록된 что 거예요. все, что написано прежде, это наше назидание. 우리를 가르치기 위해서 기록을 Для 해놨고, научения нас 그래서 우리로 하여금 написано, 인내와 чтобы у нас было и терпение, 성경의 안위로 소망을 얻게 하기 위해서 이걸 да, 기록한 чтобы 거예요. мы имели надежду. Вот для этого все это написано. 주님 뜻이 무엇인지 모르겠으면 Если я не знаю, в чем воля Божия, 그 어떻게 해야 돼요? что я должен делать? 가만히 있어요. 가만히. Буду молча сидеть. 주님의 뜻이 뭔지 모르겠으면 가만히 기다리는 거예요. 그냥. То есть, если я не знаю, в чем воля Божья, я просто буду молча ожидать, 근데 ждать. 주님 말씀을 얻었을 때는 Но когда я уже получаю Слово Божие, 앞으로 나가야 돼요. 전진해야 되는 уже 겁니다. продвигаться вперед должен. 자, 그래서 하나님은 우리 시대에는 어떻게 일을 하시냐면은 Поэтому как Бог работает в наше время, 은나팔 소리가 안 들려요. сейчас-то мы не слышим звук от трубы, да? 구름 기둥도 떠오르지 않아요. И нет этого 그러니까 облачного 구름 столба. 봐봤자 아무 소용 없고 Как бы ни смотрели на облако, толку 귀 нету. 기울여 가지고 나팔 소리 들리나 해봤자 아무 소용도 И 없어요. толку нет преклонять ухо, а вдруг я услышу звук трубы сейчас. 그거는 우리의 교훈을 위한 Нет, все 거예요. это было для нашего научения, так? 우리 시대는요. Поэтому в наше время 하나님이 성경을 통해서 일하셔요. Бог работает через Слово Божие, через 하나님의 Библию. 말씀을 우리 마음 가운데 들려주셔요. То есть Бог делает так, чтобы мы услышали Слово Божие через сердце свое, в 그래서 сердце. 말씀이 선포될 때에 Когда провозглашается Слово Его, 우리의 마음과 тогда и сердце 우리의 наше, 양심과 и совесть, 우리의 지성에 들려주는 и 거예요. вот этот наш разум, все это слышит. 우리가 이해하도록 하는 Для 겁니다. того, чтобы мы все же уразумели. 이해해서 행하도록 하나님은 일하시는 거예요. Поняли, и потом уже исполняли. Вот так Бог работает. 그래서 말씀에 주의하는 사람은 Поэтому человек, который внимательный Слову Божьему, 내가 해야 되는 일과 하지 않아야 Да. 되는 일을 구별하게 он 됩니다. будет различать, что он должен делать, а что-то не должен 내가 делать. 해야 되는 Да. 말과 해서는 안 Да. 되는 말이 무엇인지 알게 Он 됩니다. будет знать, какие слова он должен говорить, от каких-то воздержаться. 그래서 내가 정말로 하나님의 교회에 속했다면 Если я действительно принадлежу Церкви Божией, 하나님 뜻대로 살고자 하는 의지가 если у 충만하다면 меня полно желания дожить по Слову Божьему, по Его 은나팔 воле, 소리를 분명하게 들을 수 있었던 Я- 것처럼 вот так же, как раньше могли четко услышать звуки трубы, 우리 삶에 대해서 하나님의 뜻이 무엇인지 분명하게 알고 행하게 되는 게 и 틀림없어요. тогда точно я буду четко знать волю Божию, да, вот какова воля Божия для моей жизни. 두 가지만 기억했으면 좋겠습니다. Хотелось бы, чтобы вы запомнили только две вещи. 언약궤가 앞선다. Что впереди шел ковчег завета. 하나님 말씀이 항상 앞선다. То есть Слово Божие, оно всегда впереди всего. 그리고 은나팔 소리, И звуки серебряной трубы. 하나님의 말씀이 중요하다. Что это Слово Божие, оно очень важно. 문제는 순종의 문제일 И 뿐이에요. проблема только вот послушании. 내가 Будешь ли ты 내 견해가 послушен? 무엇이냐가 중요한 게 아니고 Важно не мое мнение 하나님은 лично. 나한테 견해를 물은 게 아니에요. Потому что Бог не спрашивает моего мнения, так ведь? 순종 여부를 А 보시고자 할 он 뿐입니다. хочет увидеть, вот ты проявляешь послушание или 그래서 нет. 그런 일들로 이 교회가 가득 차기를 Поэтому 바랍니다. хотелось бы, чтобы вот всем этим была наполнена ваша церковь. 특별히 뭐 하계 수양회 때도 이 особенно- 교회는 모범을 보여주시리라고 생각합니다. И я верю, что и ваша церковь покажет пример настоящего служения во время летней 그리고 시간이 конференции, 10일 정도 남았으니까 поскольку еще 10 дней примерно осталось. 10 주변에 дней. 인도하실 분들이 있으면은 전부 Если 인도하셔요. есть еще на примете, которых можно привести, приложите усилия 저희 еще. 그 지금 이번에 새롭게 참여하시는 분들은 Вот поэтому новые люди, которые будут участвовать в этот раз, 참가비는 교회에서 전부 지불할 겁니다. решили, что они не будут платить взносы, церковь будет московская платить за взносы. 그러면은 조금 부담도 덜 하실 거예요, 사람 И тогда, 인도하는데. поэтому, если вы кого-то приведете, да, вам будет как-то легче их приводить, да, что не будете. 처음 참석하시는 분은 Да. 전부 다 교회에서 То 지원할 есть 거예요. имейте в виду, если приводите новых людей, за них взносы будет платить церковь. 그래서 그 모스크바 교회는 И поэтому Московская церковь
올해 그 일 할 거예요. В этом году она возьмется за это. 그래서 새 사람들 참가비 모스크바 교회에서 전부 Имейте в 지원하도록 виду, 지금 그렇게 что 마음들을 определили, 모으고 결정했거든요. мы уже приняли решение, как раз поговорили и решили, что Московская церковь будет оплачивать за все взносы для новых 모스크바 людей. 교회 말고 전체 다 Вот, не только 누구든지 새로운 사람은 вот, за всех новых людей из разных церквей. 왜 빼제르라든가 Почему? 블라디카프카스라든가 교통비 많이 들어가잖아요. Потому что и так там транспортные расходы нужно платить, ваши церкви там. 상대적으로 모스크바는 희생이 적어요. И фактически относительно Московская церковь в этом плане несет меньшие расходы 그래서 за 우리도 транспорт. 뭔가를 해야죠. 가만히 있을 수는 Поэтому мы тоже 없으니까. должны что-то делать, мы не можем так просто сидеть. 어찌됐든 수양회 때 다 뵙는 거죠, 보는 Итак, я 거죠. всех вас увижу, да, на летней конференции, надеюсь. 하여튼 그리고 제가 한 가지 부탁드릴게요. Еще у меня просьба одна. 제가 다음 주일에도 얘기할 Я 건데 буду в следующее воскресенье в Москве говорить. 수양회장에 왔을 때 Когда приходим на место конференции, 혹은 전도 집회에 참석했을 때 либо 교회에서 в церкви вы участвуете в вашей регулярном семинаре библейском, 모든 부정적인 얘기는 한 마디도 하지 마세요. давайте ни одного слова негатива, да, не будем говорить во время этих мероприятий. 무슨 얘기인 줄 Вы 아시겠죠? понимаете, да, о чем я говорю? 우리만 있는 거 아니고 Потому что мы не только мы же там будем 새로운 분들이 находиться, 와 계셔요. придут новые люди 근데 там 우리 будут, 교회 да? 이런 문제가 И мы говорим, 있고요. обсуждаем церковные проблемы. Наша 누구하고 церковь 누구는 такие-то. 이렇게 하고요. Этот с тем-то конфликтует там. 뭐예요? 주님의 일을 망가뜨릴 Получается, 작정이십니까? вы что, принимаете решение вообще помешать Божьему делу тогда, да? 절대로 можно сказать? 부정적인 얘기하지 Поэтому 마세요. ни одного негатива не будем там говорить. 억지로 Да. 위선할 필요는 Ну, 없지만 конечно, насильно мы не будем делать вид, лицемерный вид принимать. 특히 새로운 분들에게 И поэтому особенно, если вы видите нового человека, 밝은 얼굴로 вот 밝은 таким со 얼굴로 светлым лицом, улыбаемся, 불편하시진 않은지 спрашивайте, все ли вам 혹시 хорошо, 뭐 좀 тут комфортно, 음식은 좀 как вам 괜찮으셨어요? пища, 뭐 혹시 필요한 거 питание, 없으세요? может быть, в чем-то вы нуждаетесь, 안녕하세요. да, поприветствуйте его. 그런 정도로 끝내요. Да, вот на это все. 뭐 Да? 말씀을 잘 들으셨어. 오늘 말씀에 Да. 뭐가 막 부연 설명 좀 하지 말고 Не надо дополнительно спрашивать, как вы сегодня слово, уж там все поняли, там. Вот это не нужно делать. 내가 머리가 있는 것처럼 그분도 머리 있거든요. Потому что как у меня голова на плечах, у них тоже на месте все. 그래서 스스로 생각하게 좀 И 하시라고요. дайте им возможность самим 뭐 дать 새로 와가지고 оценку. 지금 말씀 А то пришел 오래 новый 듣고 나서 человек. 막 머리가 아프고 Да. 허리도 아프고 그러는데 붙잡아 놓고 또 뭐 자기가 2차로 설명 또 하는 거예요. И так он отсидел, уже так голова у него уже там взрывается от новых услышанных слов, а вы посадили и второе занятие проводите 오고 с ним. 싶겠어요? 그 다음에 또 오게 Захочете 싶겠어요? в следующий раз 제발 участвовать. 하지 마세요. Пожалуйста, 제발. умоляю вас этого не делать. 힘드시죠? Или вы просто спросите, вам не тяжело? 기도할게요. Я помолюсь за вас. 얼마나 Ну, 좋아요. это ж приятно будет 그래서 ему 모든 услышать. 부정적인 얘기는 Поэтому 절대 하지 마시기 ничего 바랍니다. негативного мы не произносим там. 예, 감사합니다. 여기까지 Спасибо вам. Я 말씀드릴게요. на этом все. 기도할게요. Давайте помолимся. 예, 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Бог наш. 주님 저희 가운데 함께 하시고 또 구원의 역사를 나타내 주시옵소서. Господь, пребывай всегда с нами и сделай так, чтобы люди получали спасение. 주님의 일에 언제나 앞서서 순종하고 헌신하는 삶을 살아가도록 Помоги нам, 도와주시옵소서. Господь, всегда нам жить посвященной жизни, Господь, в любом Божьем деле, Господь, чтобы мы были всегда впереди. 빼제르 교회 서로 사랑하는 가운데에 더 많은 주님의 역사가 일어날 수 있도록 Господь, 도와주시옵소서. помоги этой питерской церкви, чтобы была любовь еще больше друг к другу, чтобы было больше действия Божьего в этой церкви. 하계 수양회를 통해서 주님의 은혜를 풍성히 누리는 시간이 될 수 있도록 И благослови 도와주시옵소서. эту летнюю конференцию, чтобы через эту конференцию еще больше мы насладились Божьей благодатью. 주 예수 그리스도의 이름으로 Во имя 기도드립니다. Господа Иисуса Христа мы молимся. 아멘. Аминь. 찬송가